Rīt var nebūt, а Слово Божье пребывает вовек. Bet Dieva vārds paliek mūžīgi. Поэтому, если ты хочешь что-то иметь в своей жизни, ja tu gribi kaut kas, lai būtu tavā dzīvē, то самое дорогое, что есть, tad pats dārgākais, kas ir, это Слово Божье. Tas ir Dieva vārds. Давид, почему Бог его назвал «Ты нравишься мне»? Kāpēc Dievs par Dāvidu teica, ka tu man patīc? Ты муж по моему сердцу. Tu esi vīrs pēc mana prāta. Давид понравился Богу. Dāvids patika Dievam. Прочитай 118 псалом. А izlasīs 116 psalmu, ja? Это ответ почему? Tas ir, tā ir atbilde kāpēc? Он был влюблён в слово Божье. Jo viņš bija iemīlējies Dieva vārdā. Он говорит, это как золото. Viņš teica, tas ir kā zelts. Как прибыль. Kā peļņa. Я утешаюсь им. Es ar to nomierinu sevi. Я радуюсь ему. Es priecājos par to. Слово Божье. Dieva vārds. Мы обычно радуемся видимым вещам. Mēs parasti priecājamies par redzamām lietām. Kad у нас успех. Kad mums veicas. Как хорошее здоровье. Kad ir laba veselība. Хорошие отношения. Labas attiecības. И тогда мы радуемся. Tad mēs priecājamies. А Давид. Bet Dāvids. Несмотря ни на что. Neskatoties ne uz ko. За ним охотятся, хотят убить его. Viņu medī, viņu grib nogalināt. Ему приходится скитаться в пустыне. Viņam nākas slēpties tuksnesī. А он говорит, слово твое дороже всего. Un viņš saka, Dieva vārds ir svarīgāks par visu. Аминь. Аминь. Потому что наступит ситуация. Jo nāks situācija. Когда деньги не помогут. Kad nauda nepalīdzēs. И связи не помогут. Un sakari nepalīdzēs. И сила не поможет. Un spēks nepalīdzēs. А слово Божье всегда поможет. Bet Dieva vārds vienmēr palīdzēs. Он же это есть камень. Jo tas ir akmens. И Библия говорит, хорошо делать человек. Bībele saka, ka labi dara tas cilvēks. Который, когда строит дом, ставит камень. Kad cilvēks, kurš liek akmeni zem savu, kad ceļ savu namu. Строит. Un uz akmens ceļ. Если дом на камне, ja nams ir uz akmens, он все время будет стоять. Tas stāvēs. Придут ветры, вода придет. Atnāks ūdens, atnāks vēji. А дом будет стоять. Bet nams stāvēs. А если он на песке? Ja tas ir uz smiltīm. А все остальное это песок. Un viss pārējais ir smiltis. Деньги это песок. Nauda tās ir smiltis. Здоровье это песок. Veselība tas ir smiltis. Оно не вечное. Tas nav mūžīgs. Но слово Божье вечное. Bet Dieva vārds ir mūžīgs. Поэтому вы правильно сделали. Tāpēc pareizi darījāt. Что пришли слушать слово Божье. Ka jūs atnācāt dzirdēt Dieva vārdu. Что вместе со словом. Jo kopā ar vārdu. Внутри вас войдёт исцеление. Jūsos iekļūs dziedināšana. Написано в Библии. Rakstīts Bībelē. Что Бог помазал своё слово. Ka Dievs ir svaidījis savu vārdu. Наполнил его силой. Piepildījis to ar spēku. И послал его человеком. Un sūtīs to cilvēkiem. Поэтому когда мы слышим слово Божье. Kad mēs dzirdam Dieva vārdu. Вместе с ним идёт сила Божья. Kopā ar to nāk Dieva spēks. Вот почему мы проповедуем. Lūk, kāpēc mēs sludinām. Не просто молимся. Nevis vienkārši lūdzam. Но вначале проповедуем. Bet sākumā sludinām. Посылаем слова. Sūtam vārdu. Корнилий молился дома. Корнилийs viņš lūdza mājās. Он был хороший человек. Viņš bija labs cilvēks. Но был не спасён. Bet nebija glābts. Он знал, что он идёт в ад. Viņš zināja, ka viņš iet uz eli. Он был язычник. Viņš bija pagāns. Но он старался. Bet viņš centās. Кормил голодных. Baroja izsalkušos. Помогал униженным. Palīdzēja pazemotajiem. Не грешил. Negrēkoja. Старался. Centās. Но не имел спасения. Bet viņam nebija glābšanas. И этого угнетало. Un tas viņu nospieda. И он много молился. Un viņš daudz lūdza. Еще больше молился. Vēl vairāk lūdza. И к нему пришел ангел. Un pie viņa atnāca eņģelis. И говорит, Корнилий. Un teica, Корнилий. Ты молодец. Tu esi malacis. Но ты еще не спасен. Bet tu vēl neesi glābts. Хочешь быть спасен? Gribi būt glābts? Позови проповедника. Pasauc sludinātāju. Пусть он скажет тебе слова. Lai viņš tev pasaka vārdu. И тогда спасение придет в твой дом. Un tad glābšana nāks tavā namā. Аллилуйя. Halleluja. Люди сегодня об этом не думают. Cilvēki šodien par to nedomā. Они просто по привычке ходят в собрание. Viņi pēc ieraduma iet uz sapulcēm. Но это очень знаменательно. Bet tas ir ļoti zīmīgi. Что вы пришли слушать слово Божье. Ka jūs atnācāt dzirdēt Dieva vārdu. Когда слово Божье придёт в вашу семью. Kad Dieva vārds atnāks jūsu ģimenē. Всё изменится в вашей жизни. Viss mainīsies jūsu dzīvē. Наша забота только носить его в сердце. Jūsu rūpes ir tikai to nest savā sirdī. Продолжать в него верить. Turpināt tam ticēt. Не потерять его. Nepazaudēt to. Не упустить его. Nepalaist garām. Не прослушать его. Nepārklausīties. Jēzus сказал, наблюдайте, как вы слушаете. Jēzus saka, klausieties, kā jūs klausaties. Бог всегда имеет слова к нам. Dievam vienmēr ir vārds priekš mums. Мы слушаем одну и ту же проповедь. Mēs klausāmies vienu un to pašu sprediķi. Каждому есть слово Бога.
Bet katram ir Dieva vārds. А Бог сказал: "Хочешь быть благословенным?" Dievs teica: "Gribi būt svētīts?" Надо услышать меня. Vajag sadzirdēt mani. И исполнять то, что я сказал. Un piepildīt to, ko es esmu teicis. Ты будешь благословен во всём. Un būsi svētīts it visā. А если не будешь слушать? Bet ja neklausīsies. Будешь проклят. Būsi nolādēts. Не будет шансов. Nebūs iespēju. Есть один шанс стать благословенным. Ir viena iespēja, kā kļūt svētītam. Потому что проклятых в небеса не пускают. Jo nolādētos debesīs nelaiž. Проклятые не бывают счастливыми. Nolādētie nemēdz būt laimīgi. Иисус сказал: "Вы проклятые, идите в ад." Jēzus teica: "Jūs nolādētie, ejiet uz eli." Значит, нам надо постараться стать благословенными. Tātad mums jāpacenšas kļūt svētītiem. Во всех сферах жизни. Visās dzīves sfērās. Не только сами благословенные. Ne tikai pašiem būt svētītiem. Но ещё и для кого-то стать благословением. Bet vēl priekš kāda kļūt par svētību. Чтобы твои соседи сказали: "Это благословение для нас, что он тут живёт." Lai tavi kaimiņi teiktu, ka tā ir svētība, ka viņš šeit dzīvo. Чтобы твоя семья сказала: "Это благословение для нас, что он в нашей семье." Un lai ģimene teiktu, ka tā ir svētība, ka tas ir mūsu ģimenē, ka šis cilvēks. Чтобы однажды город сказал: "Это благословение, что он живёт в нашем городе." Lai pilsēta teiktu, ka tā ir svētība, ka viņš dzīvo mūsu pilsētā. Потом, может быть, и весь мир сказал. Un varbūt visa pasaule teiks. Этот человек благословение для нас. Šis cilvēks ir svētība mums. Amen. Amen. Аллилуйя. Аллилуйя. Поэтому прочитаем Библию. Tāpēc izlasīsim Bībelē. Marka 11. Глава. Marka evaņģēlijas 11. Nodaļa. 14. Стиха. No 14. Panta. Иисус шёл с учениками в Иерусалим. Jēzus gāja ar mācekļiem uz Jeruzalemi. И увидел смоковницу. Un ieraudzīja vīdes koku. И он подошёл к ней. Un tas piegāja pie viņa. Хотел смоку сорвать. Gribēja vīdi noplēkt. А это был не сезон. Bet tā nebija sezona. Там не должно быть смок. Tur nevajadzēja būt vīdēm. Но он всё равно подошёл посмотреть. Bet viņš vienalga piegāja un paskatījās. И он там не увидел ничего. Un viņš tur neko neieraudzīja. То есть он даже не увидел никаких зародышей. Viņš pat neieraudzīja nekādus tā kā iedīgus. Vienas lapas. И он сказал, 14 стих. 14 пант. Отныне не вкушает никто от тебя вовек. И услышали это ученики его. Lai neviens ne mūžam vairs neēd augļus no tevis. Un viņa mācekļi klausījās. И потом они вошли в Иерусалим. И 20 стих. Tāpēc tad viņi aizgāja uz Jeruzalemi. Un tad 20 пант. Поутру, проходя мимо, увидели, что смоковница засохла до корня. И вспомнив, Петр говорит ему: "Рави, посмотри, смоковница, которую ты проклял, засохла." Иисус отвечал им: "Имейте веру Божию, ибо истинно говорю вам, если кто скажет этой горе: поднимись и вернись в море, и не усомнится в сердце своем, но поверит, что сбудется, по словам его, будет ему, что не скажет." Un rīta agrumā garām iedami tie redzēja no to vīdes koku nokaltušu no pašām saknēm. Un Pēteris atminējies Jēzum sacīja: "Mācītāji, redzi tas vīdes koks, ko tu esi nolādējis, ir nokaltis." Un Jēzus atbildēja un tiem saka: "Ticiet uz Dievu, jo patiesi es jums saku, ja kas šim kalnam sacīs: celies un meties jūrā, un nešaubīsies savā sirdī, bet ticēs, kā notiks, ko viņš saka, tad viņam tas notiks." Tāpēc... До 24-го, да? А, 23-й последний. Смотрите. Скатитес. Иисус сказал слова. Jēzus teica vārdus. До того, как Дух Святой сошел на Иисуса, līdz tam, kā Svētais Gars nonāca par Jēzu, Иисус говорил много разных слов. Jēzus teica daudz dažādu vārdu. Но нигде не упоминается, чтобы они работали. Bet nekur netiek minēts, ka tie vārdi būtu darbojušies. Мы говорим много разных слов. Mēs runājam daudz vārdu. И слава Богу, что Бог не на все слова реагирует. Un paldies Dievam, ka Dievs ne uz visiem vārdiem reaģē. Некоторые не замечают. Dažus viņš neievēro. Если бы он замечал все наши слова, ja viņš visus mūsu vārdus ievērotu, то не дай Бог. Tad nedod Dievs. Чтобы с нами было. Kas būtu ar mums. Поэтому спасибо Господу. Tāpēc paldies Tev, Kungs. Что он не все слова замечает. Ka viņš ne visus vārdus ievēro. Но здесь Иисус конкретно сказал дереву. Bet šeit Jēzus teica konkrēti kokam. От тебя никто не будет кушать плода. Lai no tevis neviens neēd augļus ne mūžam. И уже на следующее утро. Un nākamajā rītā. Они выходили, дерево засохло. Viņi gāja un koks bija nokaltis. За один день. Vienas dienas laikā. Дерево засохло за один день. Koks nokalta par vienu dienu. И Пётр удивился.
Un Pēteris izbrīnījās. Как это так из-за слов дерево засохло? Kā tas tā vārdu dēļ koks nokaltis? Какой силой обладают слова, что засохло дерево? Ar kādu spēku ir vārdi, ka koks var nokalt? Иисус тут же сказал ему. Un Jēzus viņam teica: Если вы будете иметь веру Божию. Ja jums būs Dieva ticība. И скажете горе. Un teiksiet kalnam. Gora, огромная гора. Milzīgam kalnam. Он говорит: вы можете даже сказать горе. Jūs pat varat teikt kalnam. Чтобы она верглась в море. Lai tas iekrīt jūrā. То гора вас послушает. Tā kalns jūs paklausīs. Но вначале имейте веру Божию. Bet sākumā, lai jums ir ticība uz Dievu. Если ты имеешь веру Божию. Ja jums ir šī ticība. Тогда говори правильные слова. Tad runā pareizus vārdus. Kad ты говоришь правильные слова. Kad tu runā pareizus vārdus. Тогда горы будут двигаться. Tad kalni kustēsies. Проклятие засохнет. Lāsti izkaltīs. Демоны уйдут. Демоны aizies. Аминь. Амен. Когда у тебя нету веры Божьей. Kad tev nav dievišķās ticības. А у тебя любая другая вера. Bet tev ir jebkāda cita ticība. Может, 24 стих. Jo 24. Pāns. Он нам ясно говорит, что такое вера Божья. Viņš skaidri pasaka, kas ir ticība uz Dievu. Иисус там говорит. Jēzus tur saka. Поэтому говорю вам. Tāpēc es jums saku. Все, чего не будете просить в молитве, верьте, что получите и будет вам. Visu, ko jūs lūgdami lūksit, ticiet, ka jūs dabūsit, tad tas jums notiks. И это обычный синодальный перевод. Un tas ir parastais sinodiālais tulkojums. Там написано, верьте, что получите. Ticiet, ka saņemsiet. У меня еще есть три перевода. Bet man vēl trīs tulkojumi. Перевод Касьяна, современный перевод. Mūsdienīgais tulkojums un vēl viens. И новый русский перевод. Un jaunais krievu tulkojums. Я не знаю, как в латышском написано. Es nezinu, kas krievu tulkojumā rakstīts. Но в трех из четырех русских no visiem šiem četriem krievu tulkojumiem ir rakstīts. Иисус говорит, все, что не будете просить в молитве, visu, ko jūs prasīsiet lūkšanā, верьте, что уже получили. Ticiet, ka jau esat saņēmuši. И будет вам. Un tas būs jums. Верьте, что уже получили. Ticiet, ka jau esat saņēmuši. Верьте, что уже получили. Ticiet, ka jau esat saņēmuši. Когда мы говорим неправильные слова. Kad mēs sakām nepareizus vārdus. Когда мы не верим, что получили. Kad mēs neticam, ka esam saņēmuši. Если ты говоришь, я болен. Ja tu saki, es esmu slims. Значит, ты не веришь, что ты получил исцеление. Тогда ты не тици, что ты сняешь дзиденашену. Ты просто констатируешь факт. Tu vienkārši konstatē faktu. Что ты болен. Ka tu esi slims. Да, это факты. Jā, tas ir fakts. Tie pastāvīja diagnozi. Tev pateica diagnozi. Врачи учили специально, чтобы ставить диагнозы. Ārsti ir mācījušies, lai uzstādīt diagnozi. Но Иисус говорит. Bet Jēzus saka. Если вы хотите молиться Богу. Ja jūs gribat lūgt Dievu. И получить ответ. Un saņemt atbildi. То ваша вера. Tad jūsu ticība. Должна быть такой, что вы уже получили. Ir jābūt tādai, ka jūs jau esat saņēmuši. Я прихожу к Богу. Es nāku pie Dieva. Не потому, что хочу получить. Nevis tāpēc, ka gribu saņemt. А потому, что уже получил. Bet tāpēc, ka jau esmu saņēmis. Аминь. Амен. Уже получил. Jau saņēmis. Не потом получу. Nevis pēc tam saņēmis. А уже получил. Bet jau esmu saņēmis. Вера Божья. Dievišķā ticība. Она не говорит, что ты получишь. Tā nesaka, ka tu saņemsi. Вера говорит, что ты уже получил. Tā saka, ka tu jau esi saņēmis. На кресте мы уже получили исцеление. Pie krusta mēs jau esam saņēmuši dziedināšanu. На кресте мы уже получили спасение. Pie krusta jau esam saņēmuši glābšanu. На кресте мы уже стали богатыми. Pie krusta mēs jau esam kļuvuši bagāti. Не станем. Nevis kļūsim. А стали. Bet kļuvām. И когда я прихожу молиться Богу. Un kad es nāku Dievu lūgt. Или разговариваю с обстоятельствами. Un kad runāju ar apstākļiem. Или с каким-либо человеком. Vai ar jebkuru cilvēku. Или с самим дьяволом. Vai ar pašu velnu. То лучше, чтобы я имел веру Божию. Tad labāk, lai man būtu dievišķā ticība. Тогда мои слова будут работать. Tad mani vārdi darbosies. Я говорю это не так, как будто это свершится. Es to saku nevis tā, it kā tas notiksies. А я говорю это о том, как свершившийся факт. Es to pasludinu kā jau esošu faktu. Иисус говорит, имейте веру Божию. Jēzus saka, lai jums ir ticība uz Dievu. И только потом говорите. Un tikai pēc tam runājiet. И горы будут слушаться вас. Un kalni jums pakļausies. Проблемы будут слушаться вас. Problēmas jums pakļausies. Аминь. Он сказал, не молитесь, как язычники. Нелудзiet, kā pagāni. Знаете, как поганки молятся? Ziniet, kā pagāni lūd. Они пытаются упросить своего Бога. Viņi cenšas izlūkties savam Dievam, pārliecināt. Чтобы он их исцелил. Lai viņš viņus dziedinātu. Чтобы он им дал деньги. Lai viņš viņiem dotu naudu. Дал успех.
dotu veiksmi, dal silu, dotu spēku. То есть они пытаются повлиять на своего Бога. Viņi cenšas ietekmēt savu Dievu. Они ему приносят жертву. Viņi atnes viņam upuri. И потом просят. Un pēc tam prasa. Пожалуйста, дай мне это. Dod man to. Пожалуйста, благоволи ко мне. Лудзу, esi labvēlīgs man. Не сердись на меня. Nedusmojies uz mani. Исцели меня. Dziedini mani. Дай мне деньги. Dod man naudu. Иисус говорит. Jēzus saka. Вы так не молитесь. Jūs это неправильная молитва. Tā nav pareiza lūkšana. Такая молитва неправильная. Tāda lūkšana nav pareiza. Вы знаете, что Бог на неправильные молитвы не ответит. Ziniet, ka Dievs uz nepareizām lūkšanām neatbildēs. Amen. Amen. Он не ответит на неправильные молитвы. Viņš neatbildēs uz nepareizām lūkšanām. Помните, Илия молился. Atcerieties, Elija lūdza. Говорил: "Бог, Dievs, забери меня на небо." Paņem mani uz debesīm. Он же молился? Viņš lūdza. Бог не ответил. Dievs neatbildēja. Почему? Kāpēc? Это неправильная молитва. Nepareiza lūkšana. Он не отвечает на неправильные молитвы. Viņš neatbild uz nepareizām lūkšanām. Он отвечает на правильные молитвы. Viņš atbild uz pareizām lūkšanām. А правильная молитва. Bet pareiza lūkšana. Это не пытаться упросить Бога что-то дать. Bet tas nav izlūkties Dievam, lai viņš kaut ko iedod. А приходить к Богу. Bet nākt pie Dieva. Зная, что я уже это получил. Zinot, ka tu jau esi to saņēmis. Потому что Иисус сказал. Tāpat Jēzus teica. Прежде чем вы сказали это Богу. Pirms jūs to pateicāt Dievam. Он уже об этом знал. Viņš par to jau zināja. Значит, уже решил. Tātad jau если viņš ir pieņēmis lēmumu. Если ты видишь своего ребенка в беде. Ja tu, если... Если ты видишь своего ребенка ja в беде. Ja tu redzi savu bērnu nelaimē. Ты как отец, как tu мать. Tu kā tēvs, kā māte. Ты намного быстрее решишь его проблему. Tu daudz ātrāk atrisinās viņa problēmas. Чем он начнет просить решить эту проблему. Pirms viņš sāks tev prasīt šo problēmas risinājumu. Amen. А также Бог. Tāpat arī Dievs. Вернее, это мы как Бог. Tāpat arī mēs esam kā Dievs. Мы как родители поступаем как Бог поступает. Mēs kā vecāki, mēs rīkojamies kā Dievs. Он видит нашу нужду. Viņš redz mūsu vajadzību. Мы еще не успели попросить. Mēs vēl neesam viņam paprasījuši. А он уже все решил. Bet viņš jau ir visu izdarījis. А мы к нему приходим. Mēs pie viņa atnākam. И просим, чтобы он это решил. Un lūdzam, lai viņš to izdara. А он это уже решил. Bet viņš jau to ir izdarījis. А мы только хотим, чтобы он это решил. Mēs tikai vēlamies, lai viņš to izdarītu. Тогда ответ не приходит. Tad atbilde neatnāk. Может, твоя молитва неправильная. Jo tava lūkšana ir nepareiza. Но если ты приходишь к Богу. Ja tu nāc pie Dieva. Ты знаешь, что ты уже получил. Tu zini, ka tu jau esi saņēmis. Я уже исцелён. Es esmu jau dziedināts. Неважно, как я себя чувствую. Nav svarīgi, kā es jūtos. Я уже исцелён. Es esmu jau dziedināts. Я уже богат. Es esmu jau bagāts. Моя проблема уже решена. Mana problēma ir atrisināta. Когда мои слова становятся правильными. Tad mani vārdi kļūst pareizi. У меня правильное состояние. Man ir pareizs stāvoklis. У меня правильные эмоции. Man ir pareizas emocijas. У меня правильная вера. Man pareiza ticība. И у меня правильные слова. Un man pareizi vārdi. И тогда горы, которые стоят передо мной. Kad tie kalni, kas manā priekšā. Они начинают уходить. Tie sāk aiziet. Разрушаться. Sabrukt. Приходит исцеление. Nāk dziedināšana. Аллилуйя. Аллилуйя. Поэтому вера. Tāpēc ticība. Должна знать, что я это уже имею. Ir jāzina tas, ka man tas jau pieder. Не пытаюсь получить. Es to necenšos iegūt. А уже получил. Bet tas man jau pieder. И прихожу к Богу. Un es nāku pie Dieva. С сердцем полным благодарности. Ar sirdi, kas pilna ar pateicību. Не сердцем полного разочарования. Nevis ar sirdi, kas pilna ar vilšanos. Не сердцем депрессии и горести. Nevis sirdi, kas ir pilna ar depresiju. Если я знаю, что я уже получил исцеление. Ja tu jau zini, ka tu esi saņēmis dziedināšanu. Я прихожу к Богу с благодарностью. Es nāku pie Dieva ar pateicību. Я ему так благодарен. Es esmu viņam pateicīgs. А если я еще не получил исцеление. Bet ja es neesmu vēl saņēmis dziedināšanu. То я прихожу к Богу. Tad es nāku pie Dieva. В огорчении. Ar sarūktinājumu. Я такой больной человек. Es tāds slims cilvēks. Ты не можешь мне помочь. Tu varbūt nevar man palīdzēt. Бог говорит, у тебя неправильная вера. Dievs saka, tev nepareiz ticība. Я не могу связаться с тобой. Es nevaru ar tevi sasieties. Потому что твоя вера неправильна. Jo tava ticība nav pareiza. Твоя вера должна говорить, что это уже произошло. Tavai ticībai ir tas jāsaka, ka tas jau ir noticis. Ты это уже получил. Un tu esi to saņēmis. Я это для тебя уже сделал. Es priekš tevis to esmu jau izdarījis. Не собираюсь сделать. Un nevis taisos tikai izdarīt, bet jau izdarīt. Оно вот уже лежит. Tas jau tur stāv. Это сделано. Tas ir izdarīts. А ты все время просишь, чтобы он еще это сделал. Bet tu joprojām prasi, lai viņš to izdara. Он два раза одно и то же делать не будет. Viņš divreiz dienu un to pašu nedarīs. Но когда ты приходишь к Богу. Kad tu atnāc pie Dieva. С правильным сердцем. Ar pareizu sirdi. И с правильной верой. Ar pareizu ticību. Он говорит, твои слова будут такие сильные. Tavi vārdi būs tik spēcīgi. Что даже горы будут двигаться. Ka pat kalni kustēsies. Очень важно, что мы говорим.
Ļoti svarīgi, ko mēs sakām. Очень важно, как мы говорим. Ļoti svarīgi, kā mēs to sakām. Очень важно, из-за чего мы говорим. Un svarīgi ir, kāpēc mēs to sakām. Иисус сказал, от избытка сердца будут говорить уста. Jēzus teica, no sirds pārpilnības mute runā. Чем наполнено моё сердце? Ar ko ir pilna mana sirds? Она наполнена огорчением? Vai tā ir pilna ar sarūktinājumu? Diagnozēm iz mojej kartičky? Vai tā ir pilna ar diagnozēm no manas kartītes? Я телевизор насмотрелся, она наполнена новостями? Vai tas ir pilns ar ziņām, ko pa televīziju es skatījos? Или я читал слово Божье? Vai es esmu lasījis Dieva vārdu? В котором всё написано в прошедшем времени? Kurā viss ir rakstīts pagājuši pagātnē. В прошедшем времени. Pagātnē rakstīts. Не в будущем времени. Nevis в прошедшем времени. Nevis nākotnē, bet pagātnē. Аллилуйя! Аллилуйя! Тогда мои слова. Tad mani vārdi. Становятся сильными. Kļūst spēcīgi. Не просто слова. Nevis vienkārši vārdi. Не просто то, что все люди говорят. Nevis tas, ko visi cilvēki runā. Мои слова обладают силой. Maniem vārdiem piemīt spēks. Когда в моём сердце есть вера. Kad manā sirdī ir ticība. Тогда я повелеваю. Tad es pavēlu болезням, slimībām, бесам, ļauniem gariem, долгам, parādiem, обстоятельствам, apstākļiem, бурям, vētrām, горам, kalniem. И они начинают меня слушать. Un tie sāk mani dzirdēt. Аллилуйя! Аллилуйя! Помните, как сказал Яков? Atcerieties, kā Jēkabs teica. Он сказал, язык это руль. Viņš teica, mēle tā ir stūre. Ты видишь огромного человека. Tu redzi milzīgu cilvēku. У него могут быть сильные мускулы. Viņam var būt spēcīgi muskuļi. У него могут быть полные карманы денег. Viņam var būt pilnas kabatas ar naudu. Но если у него неправильный язык. Ja viņam nepareiza mēle. Его жизнь будет разрушена. Viņa dzīve būs sagrauta. Потому что Библия говорит. Jo Bībele saka. Жизнь и смерть во власти языка. Dzīvība un nāve ir mēles varā. Что ты говоришь? Ko tu runā? Так ты и живёшь. Tā arī tu dzīvo. Ты своими словами. Tu ar saviem vārdiem. Строишь свою жизнь. Veido savu dzīvi. Ты не можешь говорить правильные слова. Tu nevari teikt pareizos vārdus. До тех пор, пока твое сердце неправильное. Un kamēr tavu sirds nav pareizi. Пока в твоем сердце неправильная вера. Kamēr tavā sirdī nepareizi ticība. Ты не можешь сказать правильные слова. Tu nevari pateikt pareizus vārdus. Из тебя будут выходить неправильные слова. No tevis nāks ārā nepareizi vārdi. И твоя жизнь будет еще хуже. Un tava dzīve kļūs vēl sliktāka. И ты не будешь понимать. Un tu nesapratīsi. Почему Бог обещал всё хорошее? Kāpēc Dievs solīja visu labu? А у меня почему-то этого нету. Bet man neskāpēc tā nav. Потому что твои слова неправильные. Tāpēc, ka tavi vārdi nav pareizi. Они ни на что не влияют. Un tas neuz ko neietekmē. Они только всё усугубляют. Tas tikai visu pasliktina. Написано, язык никто укротить не может. Ir rakstīts, ka mēli neviens nevar savaldīt. Никто. Ни один человек. Neviens cilvēks. Укротить язык не может. Nevar savu mēli savaldīt. Написано, когда язык воспаляется от ада. Kad ēle, mēle aizdegās no elles. Он говорит проклятие. Tas runā lāstus. И не обязательно это слово проклятие. Un ne vienmēr tas vārds ir lāsts. Это может быть, у меня ничего не получается. Tas varbūt man nekad nekas nesanāk. Денег нет, денег нет, денег нет. Naudas nav, naudas nav, naudas nav. Всё болит. Viss sāp. Ничего хорошего не будет. Nekas labs nav gaidāms. Кровь из носа. Asinis pa degunu. Век воли не видать. Чего не видать? Воли. Свободы, свободы. А, брīvība, не, не. В тюрьме так говорят. Cilvēki tā runā. Чтобы произнести клятву. Lai izteiktu šo Он lāstu. Он говорит, век воли не видать. Мужам брīvību neredzēt. И эта клятва срабатывает. Un šis lāsts nostrādā. Они сидят всю жизнь. Un sēž visu mūžu. Amen. Amen. От своих слов оправдаешься. Un pēc saviem vārdiem tiks jātaisnots. И от своих слов осудишься. Un pēc saviem vārdiem būs notiesāts. Язык это руль. Мēли, tā ir stūre. Но у человека нет власти покорить его. Bet cilvēkam nav varas to pakļaut. Это неудержимое зло. Tas ir nevaldāms ļaunums. Ты не можешь его связать. Tu nevari to sasaistīt. Ты не можешь его остановить. Tu nevari to apturēt. Ты не можешь его заткнуть. Tu nevari to aizbāzt. Знаешь, что ты можешь сделать? Zini, ko tu vari izdarīt? Ты можешь его подчинить Духу Святому. Tu vari to pakļaut Svētajam Garam. Как твой язык воспаляется от ада. Tā kā mēle iedegās no elles. А знаете, что такое ад? Ziniet, kas ir elle? Ад это всё остальное, кроме церкви. Элле tas ir viss pārējais, izņemot draudzi. Церковь это тело Иисуса. Draudze tas ir Kristus miesa. Земля проклята бесповоротно. Zeme ir nolādēta. Но Иисус сказал. Bet Jēzus teica. Я создам церковь. Es radīšu draudzi.
это место, šo vietu, над которой ад не имеет власти. Tā ir vieta, par kuru Elena над всем остальным имеет власть. Par visu pārējo ir vara. Сколько бы ты за землю не молился, lai cik tu lūgtu par zemi, но она не начнет картошку тебе воспроизводить. Tā nesāks tev kartupeļus. Розы вырастут. Сами. Паш no sevis. Цветы. Путьес. Нет. Nē. Одни сорняки. Tikai nezāles. И ты можешь молиться на ней. Un tu var lūgt par to. Можешь лежать на ней. Var gulēt uz tās. Можешь поливать ее. Vari laistīt. Ей ничего не поможет. Tur nekas nelīdzēs. Но Иисус сказал. Bet Jēzus teica. Я не могу ничего исправить на земле. Es neko nevaru izlabot uz zemes. Но я создам церковь. Bet es radīšu draudzi. И врата да ее не одолеют. Un ēlas vārti tu neuzvarēsi. Церковь это то место. Draudze, tā ir tā vieta. Над которой ад не имеет власти. Par kuru Elēna nav varas. Но церковь. Bet draudze. Должна быть подключена к небесам. Viņai ir jābūt pieslēgtai pie debesīm. Святому духу. Pie svētā gara. Поэтому когда я молюсь на языках. Tāpēc, kad es lūdzu, когда я говорю слово Божье, когда я runāju Dieva vārdu, когда я учу стихи наизусть, когда я мацос пантос, и провозглашаю их каждый день, un tos pasludinu katru dienu, я подключаюсь к небесам, es pieslēdzos debesīm, и мой руль, un mana stūre, ведет меня в правильном направлении, ved mani pareizajā virzienā, а когда я не наполняюсь Богом, un kad es nepiepildos ar Dievu, мой руль, mana stūre, подключен к аду, ir pieslēgta LA, потому что мир, jo pasaule, это тело сатаны, tas ir Сатана терминус. Называется ад. Саутас Элле. Иисус сказал. Jēzus teica. Кто не в церкви. Kas nav draudzē. Тот уже осужден. Tas jau ir nosodīts. А церковь это те, которые уверовали в Иисуса. Bet draudze ir tie, kas ir noticējuši Jēzum. Он говорит, а кто не уверовал. Bet kas nav noticējis. Тот уже в аду пребывает. Tas jau ir Элле. Вы слышали, как люди говорят? Jūs esat dzirdējuši, kā cilvēki. Я и так живу, как в аду. Es jau tā dzīvoju, kā Элле. И это правда. Un tā ir patiesība. Они все живут в аду. Viņi visi dzīvo Elē. Просто еще не свершился суд. Vienkārši vēl tiesas diena nav bijusi. Но они уже сидят в аду. Bet viņi jau sēž Elē. Потому что ад это тело. Jo Elē tā ir miesa. И люди, которые наполняют это тело. Un tie cilvēki, kas šo miesu piepilda. Будут брошены в озеро огненное. Tie tiks iemesti uguns jūrā. А церковь это тело Иисуса. Bet draudze tā ir Kristus miesa. И однажды Бог возьмет церковь. Vienreiz Dievs paņems draugu. И вознесет ее в небеса. Un paņems to uz debesīm. Аллилуйя! Halleluja! И наш язык. Mūsu mēle. Является рулем. Tā ir stūre. Куда моя жизнь зарулит? Kur mana dzīve stūre? Она зарулит в мучение. Tā ved uz mocībām. Она зарулит в нищету. Nabadzībā. Она зарулит в болезнь. Vai iestūrēs slimībās? Или я все-таки вырулю в небеса? Vai es tomēr iztūrēšu uz debesīm? Давайте вырулим в небеса. Stūrēsim uz debesīm. Аллилуйя! Halleluja! Мой брат был наркоман. Mans brālis bija narkomāns. Конченый наркоман. Veiks narkomāns. 10 лет кололся. 10 gadus viņš durās. С 15 лет. No 15 gadu vecuma. Он начал колоться. Viņš sāka durt narkotiku. И каждый день кололся. Un katru dienu piņēma. Много-много раз. Daudz-daudz reižu. Его пытались лечить. Viņi mēģināja ārstēt. Уговаривать. Pierunāt. Ничего не помогало. Nekas nelīdzēja. И когда я уверовал. Bet kad es noticēju. Я за него переживал. Es par viņu pārdzīvoju. Он же может умереть. Viņš taču var nomirt. Он уже 5 лет кололся. Viņš 5 gadus jau dūra narkotikas. Он же может умереть. Viņš taču var nomirt. Каждый день может умереть. Katru dienu viņš var nomirt. Один неправильный укол и он умер. Viena nepareiza dūriens un viņš var nomirt. Я начал ему говорить. Es sāku viņam teikt. Он говорит: "Мне это не надо, не". Viņš teica: "Ai, nē, man to nevajag". Церковь не надо. Man draudze nevajag. Я нормально живу. Es normāli dzīvoju. Мне нужна ваша церковь. Man nav vajadzīgi jūs draugi. Мне нужен Иисус. Man nav vajadzīgs Jēzus. Я думал, что же сделать? Es domāju, ko gan darīt? Как его зацепить? Kā viņu aizķert? Как сделать так, чтобы он начал нуждаться в церкви? Kā izdarīt tā, lai viņam būtu vajadzība pēc draudzes? Я думаю, буду его обличать. Es viņam teikšu patiesību. И решил называть его наркоман. Un sāku viņu saukt par narkomānu. Я говорю: "Привет, наркоман". Чао, наркоман. Чё ты наркоман? Kas, ko narkomāns? Ir mūsu narkoman. Jo tu esi narkomāns. Ты конченый наркоман. Tu esi pēdējais narkomāns. Un tu тихо не кричи. Ну ладно, клус не вляус. Я говорю: "Нет, я буду всем говорить". Nē, es visiem teikšu. Ты наркоман. Tu esi narkomāns. И он не хотел со мной встречаться. Ну viņš negribēja ar maniem satikties. Уже всякий раз ему говорю: "Привет, наркоман". Katru reizi es viņam saku: "Čau, narkoman". И он не хотел, чтобы его называли наркоман. Viņš negribēja, lai viņu saukt par narkomānu. Я думаю, тогда он поймёт. Es domāju, tad viņš sapratīs. Наркоман. Ka viņš ir narkomāns. И придет к Иисусу. Он поднакс пе Иисус. Я однажды молился. Es vienreiz lūdzu. А Дух Святой говорит. Bet Svētais Gars saka.
Ты зачем убиваешь своего брата? Kāpēc tu nogalini savu brāli? Я убиваю брата. Es nogalinu brāli? Я хочу его спасти. Es viņu gribu izglābt. Говорит, нет. Nē. Ты хочешь его убить. Tu gribi viņu nogalināt. Ты каждый день говоришь, что он наркоман. Tu katru dienu saki, ka viņš ir narkomāns. Твои слова. Tavi vārdi. Делают его хуже наркоманом. Padara viņu vēl ļaunāk par narkomānu. Я подумал, что мне делать? Es domāju, ko man darīt. И Дух Святой сказал. Un Svētais Gars teica. Называй его лидер. Sauc viņu par līderi. Лидер. Līderis. Лидер домашней группы. Mājas grupas līderis. Я сказал, хорошо, Дух Святой. Labi, Svētais Gars, es teicu. Я так и сделаю. Es tā darīšu. Я начал называть его лидер. Es sāku viņu saukt par līderi. А он был наркоман. Bet viņš bija narkomāns. Я встречал, говорю, привет, лидер. Es teicu, čau, līder. Ему это больше нравилось. Tas viņam labāk patika. Я говорю, привет. Чао, чао. Я возглавлю скоро вашу организацию. Es drīz ieņemšu jūsu organizācijas galvas vietu. Я всем друзьям сказал. Es visiem draugiem teicu. Моего брата называйте лидер. Manu brāli sauciet par līderi. Потому что он лидер. Jo viņš ir līderis. Все называли его лидер. Visi sauc viņu par līderi. Ему так немножко нравилось это. Viņam tā nedaudz patika. А Богу это нравилось еще больше. Bet Dievam tas vēl vairāk patika. Потому что он спас моего брата. Jo viņš izglāba manu brāli. Просто однажды спас. Vienreiz izglāba. Я его увез в реп-центр. Es viņu aizvedu uz reabilitācijas centru. До этого его приводил много раз в церковь. Много es viņu daudz reiz vedu uz draudzi. Каждый раз приводил. Katru reizi atvedu. Его касался Святой Дух. Viņam pieskārās Svētais Gars. Он один раз два часа смеялся, не мог остановиться. Viņš vienreiz divas stundas smējās un nevarēja apstāties. Я думаю, ну, наверное, точно теперь спасен. Es domāju, droši vien, ну, тогда точно ir glābts. Я его забрал к себе жить. Es paņēmu pie saviem dzīvot uz mājām. И мы однажды вернулись со собрания. Un mēs atbraucām no dievkalpojuma. Я ему говорю, слушай, сбегай за дом там в магазин лимоны купить для чая. Aizskrien uz veikalu, lūdzu nopērc citronus pie tējas, iedevu viņam naudu. Я его не видел следующих 3 месяца. Es viņu pēc tam nākamās 3 mēnešus. Я говорю, ты что, в Грецию ходил за лимонами? Tu uz Grieķiju pēc citroniem aizgāji. Я же тебе за дом сказал сходить за лимонами. Es tev teicu, aizēju stūra, tur veikals nopērc citronus. А ты где, в Греции был, что ли? Tu uz Grieķiju vai biji aizgājis? Но он говорит, однажды я вышел в сад. Es vienreiz izgāju dārzā. Потому что у них в 5 утра была молитва в саду. 5:00 no rīta bija lūkšana. Это был первый день. Tā bija pirmā diena. Когда он попал на реп-центр. Kad viņš iekļuva rehabilitācijas centrā. До этого 2 или 3 года называл его лидер. Pirms tam es kāds 2 vai 3 gadus viņu sauc par līderi. И он поднял руки в саду. Un viņš pacēla rokas šeit dārzā. И сказал Иисус. Un teica Jēzu. Если тебе нужны такие люди. Ja tev vajadzīgi tādi cilvēki. То попробуй меня спасти. Tad pamēģini mani izglābt. Мне уже надоело так жить. Man jau apnicis tā dzīvot. Когда он туда ехал. Kad viņš uz turienu brauca. Он взял с собой наркотики. Viņš paņēma līdzi narkotikas. Взял с собой таблетки. Tabletītes. Он не собирался бросать. Viņš negatavojās tās atstāt. Но там в саду. Bet tur dārzā. Когда он поднял руки. Kad viņš pacēla rokas. К нему прикоснулся Иисус. Viņam pieskārās Jēzus. Из того дня. Un no tās dienas. Он больше наркоман. Viņš vairs nav narkomāns. Он теперь лидер. Viņš tagad ir līderis. Аллилуйя! Аллилуйя! Что мы хотим видеть? Ko mēs vēlamies redzēt? Что я хочу видеть? Ko es vēlos redzēt? Знаете, для чего пришел Святой Дух? Ziniet, kāpēc Svētais Gars nāca? Написано, во-первых, наставить нас на истину. Pirmkārt, lai mūs uzvest uz patiesību. Чтоб нас никто не обманул. Lai mūs neviens nepiemanīja. Он нас наставляет на истину. Viņš mums parāda patiesību. Нам просто так ничего не расскажешь. Mums visu tāpat tās nepastāstīs. У нас есть Библия. Mums ir Bībele. У нас есть Святой Дух. Mums ir Svētais Gars. Нам не расскажешь, что на языках молиться не надо. Mums nepateiks, ka nevajag mēlēs lūgt. Как бы не склоняли там Библию. Kā lai tur to Bībeli tur... Но я сколько ее не читаю. Bet cik es lasu? Там вообще написано, не вздумайте не молиться на языках. Tur ir rakstīts, nedomājiet nelūgt mēlēs. Павел вообще говорит. Pāvils vispār teica. Не упивайтесь вином. Nepiedzerieties no vīna. Но исполняйтесь духом. Bet piepildīties ar garu. Все знают, что пить это плохо. Visi zina, ka dzert ir slikti. Алкоголь. Alkohols. Ведет к разрушению. Ved uz sagraušanu. Так вот не исполняться духом. Nepiepildīties ar garu. Это то же самое, что бухать. Tas ir tas pats, kas dzert. Один в один. Viens pret vienu. Ты не исполняешься Святым Духом. Tu nepiepildies ar Svēto garu. Ты алкоголик. Tu esi alkoholiķis. Твоя жизнь точно так же разрушается. Tava dzīve tieši tāpat tiek sagrauta. Сказал Павел. Tā teica Pāvils. Потому что мы теперь другие люди. Jo mēs tagad esam citi cilvēki. Нам нельзя не исполняться Святым Духом. Mēs nedrīkstam nepiepildīties ar Svēto garu. Если мы не будем исполняться Святым Духом. Ja mēs nepiepildīsimies ar Svēto garu. Мы начнем исполняться религией. Mēs sāksim piepildīties ar reliģiju. А религия это опиум. Bet reliģija tas ir opijs. Который усыпляет человека. Kas iemidzina cilvēku. Который делает человека неправильным. Kas dara cilvēku nepareizu.
No Jēzus. Bet Jēzus prislal Svētā Duha. Deva Svēto Garu. Чтобы мы с вами исполнившись. Lai mēs ar jums piepildījušies. Говорили правильные слова. Darīt teiktu pareizus vārdus. Amen. Amen. У нас есть сестра одна в церкви. Mums ir viena māsa draudzē. У нас в этом году было 25 лет церкви. Mums šogad bija 25 gadi draudzē. Эта сестра с самого начала церкви. Un šī māsa ir no paša draudzes sākuma. Я родился в городе, где живут одни шахтёры. Es piedzimu pilsētā, kur dzīvo tikai ogļraķi. Мой отец был шахтёр. Mans tēvs bija ogļracis. Мой дед был шахтёр. Mans vectēvs bija ogļracis. И мой прадед был шахтёр. Un mans vectēvs bija ogļracis. 125 лет династия шахтёров. 125 gadu šo ogļraču dinastija. Первый, кто был не шахтёр. Pirmais bija, kas nebija шахтёр. Это я. Tas esmu es. Я сказал, не хочу быть шахтёром. Es teicu, es negribu būt ogļracējs. Буду сварщиком. Būšu metinātājs. А потом сказал, не хочу быть сварщиком. Pēc tam teicu, negribu būt metinātājs. Хочу быть проповедником. Gribu būt sludinātājs. Аллилуйя! Аллилуйя! И вот представьте. Un iedomājieties. Что отличает шахтёров от обычных людей? Ar ko atšķirās ogļrači no citiem cilvēkiem? Они все пьяницы. Viņi visi ir alkoholiķi. И когда дают зарплату, Un kad dod algu, то весь город пьяный. Tad visa pilsēta ir piedzērušies. Все пьяные. Visi ir piedzērušies. Абсолютно все. Pilnīgi visi. И у нас был один непьющий шахтёр. Bija viens nedzerošs ogļrads. Это памятник. Tas ir piemineklis. На въезде в город стоит памятник. Iebraucot pilsētā ir piemineklis. Его назвали непьющий. Viņu nodzēra par nosaukt nedzerošo. Непьющий. Nedzerošais. Он же рука не сгибается. Jo roka nevar salocīt. Ему много раз. Un daudz reiž. В эту руку привязывали бутылку. Viņam pie rokas piesēja Он так стоит на въезде в город. Viņš tā stāv pie iebraukšanas. И люди залазили, шахтеры туда, и бутылку ему приклеивали. Чтобы он с бутылкой стоял. Viņš ar pudeli stāvēt. Он же все его назвали непьющий. Jo visi viņu sauc par nedzērāju. А кому-то это не нравилось. Bet kādam tas nepatika. И они все время бутылку привязывали. Un viņi visu laiku viņam pudeli sēja klāt. Чтобы он тоже пьющим стал. Lai viņš arī kļūtu par dzerošo. Но он железный. Bet viņš ir metāla. Не пьет. Nedzer. Это был один. Tas bija viens. Один непьющий шахтер. Viens nedzerošs ogļrads. Это все остальные пьющие. Un visi pārējie bija dzeroši. Все остальные пьяницы. Visi pārējie dzērāji. И вот одна сестра пришла в церковь. Un viena māsa viņa atnāca uz draudzi. Уверовала. Noticēja. А муж шахтёр. Bet vīrs ir ogļrads. Ну такое проклятие. Ну тац ласц. Муж шахтёр. Vīrs ogļrads. Пьяница. Дзērājs. Пьёт каждыми днями. Дзер цаурам дзенам. Только выходной всё, сразу пьяный. Ка брівдіна та пьедзеріс. Работает в шахте. Страда шахта. И пьёт водку. Un дзер шнябі. Постоянно. Пастовігі. И она уверовала. Un viņa noticēja Dievam. И она всё время его проклинала. Un viņam visu laiku viņu lādēja. Ты пьяница, когда ты захлебнешься своей водкой. Tu dzērais, kad tu ar savu šņābi aizrītos. Быстрее бы ты сдох. Ātrāk tu nosprāgtu. Так в сердцах говорят люди. Tā runā cilvēki. Матери своим детям наркоманам так говорят. Mātes saviem bērniem narkomāniem tā saka. Лучше пять раз умер и все. Labāk tu vienreiz nosprāgtu un viss. Это проклятие. Tas ir lāsts. Я однажды ехал зимой. Es braucu vienreiz ziemā. Мороз 20 градусов. Sals minus 20. И прямо на дороге человек лежит. Un uz ceļa cilvēks guļ. Просто пьяный. Vienkārši piedzēries. Прямо на дороге. Tieši uz ceļa. И все его объезжают. Visi brauc viņam garām. Я думаю, он замерзнет. Viņš nosals. Я остановил машину. Es apstādināju mašīnu. Затащил его машину. Ievilku mašīnā. Кое-как узнал у него адрес. И узнаю адресы. Привез домой. Aizvedu mājās. Звоню в дверь. Zvanu pie durvīm. Женщина открывает. Sieviete atver. Ах ты такой рассякой проклятый. Ах, тут тац, шитац, ну ладно. Там матюки трёхэтажные. Ар висем 300 лам. Когда ты уже сдохнешь. Когда ты уже захлебнёшься своей водкой. Когда ты венрейз айзрисес от своего шняба, когда ты венрейз нос пракс. Я говорю, женщина. Я стоит севет. Когда он в гробу будет лежать, вы же будете. Когда он шкапа. На кого ж ты нас оставил? Зарка, гуляй, стадио, ты раудасет, он тексит, капец, ты мусор. А сейчас говорите, чтобы он умер. Так это ее срунает, лавинш. Ну это что ж он пьянчура такая? Кто-то думает, что это дзер. Алкоголик. Алкоголичес. И так все женщины. Он та весь севец. Своим мужьям говорят. Своим вирем сака. Они не виноваты, что они шахтеры. Viņi nav vainīgi, ka viņi ir ogļrači. И только железный шахтёр не пьющий. Un tikai metāla ogļrači. Все остальные были пьющие. Vispārējie dzeroši. И эта сестра тоже так точно так же его проклинала. Un šī māsa viņa tieši tāpatās lādēja. Она же намолилась. Un vienreiz viņa lūdza Dievu.
И Дух Святой говорит. Он Святой Гарс не сака. Я завтра заберу твоего мужа. Es rīt paņemšu tavu vīru. Я вижу, как ты мучаешься. Es redzu, kā tu mocies. Поэтому я его заберу. Tāpēc es viņu paņemšu. Jo no нет, Господи. Viņš saka, nē, kungs. Он еще нам нужен. Viņš vēl mums vajadzīgs. Кто же скормить будет? Kas mūs baros? Говорит, ну я вижу, как ты страдаешь с ним. Es redzu, kā tev jāmocās ar viņu. Завтра я его заберу и все. Rīt es viņu paņemšu un viss. Она нет, Господи. Viņš saka, nē, он же еще не покаялся. Viņš vēl nav grēks nožēlojis. И Дух Святой говорит, ничего страшного, я все организую. Некас страхс, es все организую. И тогда Дух Святой, тогда зачем ты желаешь ему смерти? Тогда Святой Гарс teica, капец, ты вел виням нави? Зачем ты его постоянно проклинаешь? Капец, ты виню весь лайку ладе? Зачем ты постоянно говоришь, что он алкоголик? Капец, ты весь лайк саки, ка винчир алкоголик? Он и так алкоголик. Viņš jau tā ir alkoholis. А твои слова еще хуже делают. Bet tavi vārdi dara vēl sliktāk. Он говорит, Господи, а что мне делать? Kungs, bet ko man darīt? Называй его святой. Sauc viņu par svēto. Святой? Svētais? Так святой только Иисус. Svēts ir tikai Jēzus. Вот именно так и называй. Вот tieši tā arī sauc viņu. Ты святой. Tu esi svēts. И первый экзамен. Un pirmais eksāmens. Приползает он на прачках домой. Četrāpus atlien mājās. Он открывает двери. Viņa atver durvis. Он на четырех костях. Viņa uz četrāpus stāv. И она. Un viņa. Святой пришел. Svētais atnācis. Ты, наверное, намолился в церкви, да? Ты, лайком, базница лудзи. Так молился, что аж ходить не можешь. Та лудзи, как под поедешь. Домой заходи, родной мой. Нац екша манс милес. Он утром просыпается. Но рейт поможет. Обычно на коврике просыпался. Парас ты еще степетишь поможет. А то в постели. Та гулта поможет. Жена стоит с подносом. Стева стал поплатить. Святой, я тебе кофе сварила. Святая, я тебе кофе изварил. Он думает, я что, на небе, что ли? Viņš domā, kas es uz tepes? Так сразу перешел. Я начал называть его святой. Un viņi sāk viņu saukt par svēto. Представьте, мужчина, взрослый мужчина, там по 50 лет ему. Kad там 50... свои уже твердыни. Tur jau savi cietokšņi. Свои устои. Savas kaut kādas. Я когда уверовал. Kad es noticēju. У нас в хоре обычно одна молодежь поет. Mums хоре. Там 25 лет в хоре, да. Jā, хоре mums дзied parasti jaunieši. 25 gadus. Stāvīt vien mušina. Un viens vīrs stāv. Aleluja! Ni golosa, ni sluha. Nav ne balss, ne dzirdes. Это тот святой. Tas ir tas svētais. Я когда узнал историю, я понял, почему он в хоре поёт. Kad es uzdzirdēju šo stāstu. Его жена так осветила. Viņa sieva tā, viņa... Что он сразу в хор записался. Ka viņš uzreiz uz kori... И стал в хоре петь. Un sāk korī dziedāt. Aleluja! Aleluja! Наши слова mūsu vārdi имеют великую силу. Tiem ir varens spēks. Но они могут убить. Bet viņi var nogalināt. А могут воскресить. Bet var augšām celt. Могут повернуть жизнь в благословение. Var vērst dzīvi uz svētību. А могут повернуть жизнь в проклятие. Bet var dzīvi pavērst uz Priča 18. Glavā. Salmanu pamācības 18. Nodaļā. 18. Глава 20. Стих. От плода уст человека наполняется чрево его. Произведением уст своих он насыщается. Смерть и жизнь во власти языка, и любящие его вкусят от плодов его. Притча 18.20. 20.21. Nāve un dzīvības, tātad Salmona pamācības 18. nodaļa 21. Nāve un dzīvības stāv mēles varā, kas mīl savas mēles māku, tas baudīs no tās augļiem. Жизнь и смерть. Nāve un dzīvība. Во власти языка. Ir mēles varā. Не во власти дьявола. Nevis velna varā. Не во власти Бога. Nevis Dieva varā. Во власти языка. Mēles varā. Жизнь и смерть. Dzīvība un nāve. Во власти языка. Mēles varā. Бог говорит, я не имею власти над твоей жизнью. Dievs saka, man nav varas pār tavu dzīvi. Он же не останавливал Адама. Viņš taču neapstādināja Ādamu. Он не имел власти над Адамом. Viņam nebija varas pār Ādamu. Адам был свободный человек. Ādams bija brīvs cilvēks. Он не был марионеткой. Viņš nebija marionete. Он был свободной душой. Viņš bija brīvs. И Бог говорит. Un Dievs saka. Если хочешь узнать власть. Ja gribi zināt varu, настоящую власть. Patiesu varu. Она в языке. Tā ir mēlē. Власть в языке. Mēles varā. Ты от плода своих уст насытишься.
no savas mēles augļiem tu būsi Или ты умрёшь? В эту мирси. Когда дьявол пришёл искушать Иисуса? Когда Иисус отнаца кардина, когда Велнс отнаца кардина Иисуса. Он ему сказал: "Ты же хочешь хлеб?" Он считает: "Ты же греби майзе." Ты же голодный. Ты же сейчас иссал. Преврати камень в хлеб. Поним парверт как мен майзе. Иисус говорит: "Не." Иисус говорит: "Не." Слово. Вардс. Намного важнее. Ир даут сваригакс. Чем хлеб. Пар майзе. Я живу словом. Es dzīvoju no vārda. Потому что всё из слова. Jo viss ir vārds. Слово может всё. Vārds var visu. Поэтому не искушай меня, сатана. Тапец некардин мана сатана. Я могу это сделать. Es varu to izdarīt. Но не буду этого делать. Bet es to nedarīšu. Потому что слово для меня важнее, чем хлеб. Jo vārds man svarīgāks par maizi. Что мы говорим? Ko mēs sakām? Что мы говорим? Когда сегодня Я не могу зарабатывать деньги. Kad es šodien nevaru pelnīt naudu. Я не могу заниматься бизнесом. Es nevaru nodarboties ar biznesu. Не могу продавать, покупать. Nevaru pirkt un pārdot. Не могу какие-то контракты заключать. Kaut kāds līgums slēgt. Потому что я проповедник. Jo es esmu sludinātājs. Я просто проповедую. Es vienkārši sludinu. Вот вчера проповедовал в Германии. Vakar biju Vācijā. Во Франкфурте. Франкфурте. Сегодня уже здесь проповедую. Šodien jau šeit sludinu. В воскресенье в Варшаве проповедовал. Svētdien biju Varšavā. Во вторник там ещё в каком-то городе проповедовал. Otrdien biju vēl kaut kādā pilsētā. Всё время каждый день проповедую. Katru dienu es sludinu. Завтра в Липае буду проповедовать. Rīt Liepājā sludināšu. Субботу в Кулдиге. Sestdien Kuldīgā. Воскресенье в Эстонии. Svētdien Igaunijā. Понедельник уже в Украине. Pirmdien jau Ukrainā. Во вторник и среду уже в школе буду учить. Otrdien, trešdien jau skolā mācīt. Četrdien, piecdien, subotu уже буду в палатке проповедовать. Ceturtdien, piektdien, sestdien jau telti sludināšu. Воскресенье в Киеве у меня Svētdien Kijevā Dievkalpojums. Следующий понедельник опять у меня дома служение. Pirmdien atkal man mājās. Во вторник я иду в тюрьму проповедую. Otrdien es braucu uz cietumu. И так каждый день. Un tā katru dienu. Мне некогда зарабатывать деньги. Man nav kad pelnīt naudu. Как же мне жить? Kā man dzīvot? Я получил откровение. Es saņēmu atklāsmi. Деньгам надо сказать. Naudai vajag pateikt. Я им каждый день говорю. Es viņiem saku. Деньги я даю вам приказ. Nauda, es jums dodu pavēli. Идите сюда. Nāciet šurp. Ко мне. Pie manis. Со всех сторон. No visām pusēm. Доллары. Доллары. Евро. Euro. Гривны. Гривнес. Рубли. Рубли. Даже рубли. Pat rubli. Пусть идут. Lai nāk. Меня в Россию не пускают. Mani Krievijā nelaiž. А рубли идут. Bet rubli nāk. Аллилуйя. Аллилуйя. То раньше пускали. Kadreiz sauca. Было все логично. Логично было. Логически было. Я им проповедовал. Es viņiem sludināju. Меня благословляли. Mani svētīja. Рублями. А рублем. Сейчас я им не проповедую. Tagad es viņiem nesludinu. А рубли идут. Bet rubli nāk. Потому что я им говорю. Es viņiem teicu. Рубли. Рубли. Сюда. Uz šejieni. Я открыл счет. Es atvēru kontu. Бог говорит, житницы я твои наполню. Dievs teica, es tev šķūņus piepildīšu. Житницы. Šķūņi. Где твои житницы? Kur ir tavi šķūņi? Я подумал, а где мои житницы? Es domāju, kur mani šķūņi? Я всегда собирался быть служителем полного времени. Es gribēju vienmēr būt par pilnu laika kalpotāju. Смотрите. Skatieties. Евреи. Ebreji. В Египте имели работу. Viņiem Ēģiptē bija darbs. Работа. Darbs. У них было много хорошей работы. Viņiem bija daudz laba darba. Там не было безработицы. Tur nebija bezdarba. Там никто не искал работу. Tur neviens nemeklēja darbu. У всех было много работы. Visiem bija daudz darba. А когда фараону показалось, что они хотят еще Богу служить, он им еще работу дал. Un kad faraonam likās, ka viņi grib Dievam vēl kalpot, чтобы они все время работали. Vēl Dieva darbu, lai viņi visu laiku strādātu. Когда кто-то ко мне приходит. Un kāp? Кто-то приходит ко мне. Kas? За молитвой. Kas atnāk pie manis, lai es aizlūdzu. Pastor. Mācītājs. Помолитесь, чтобы Бог дал работу. Mācītāji, lūdziet, lai es dabūtu darbu. Я говорю, ты не по адресу. Tu neesi pareizā adresē. У Бога нет работы. Dievam nav darba. Иди к фараону попроси. Ej pie faraona prasi. У дьявола проси работу. Velnam prasi darbu. У него много работы для тебя. Viņam ir daudz darba priekš tevis. Столько работы даст тебе некогда в гору глянуть будет. Tik daudz darba tev iedos. Потому что Богу не нравилась ихняя работа. Jo Dievam nepatika viņu darbs. У них была хорошая работа. Viņiem bija labs darbs. Он говорит, мне это не нравится. Dievs teica, man tas nepatīk. Потому что ваше благосостояние jūsu labklājība зависит от фараона. Ir atkarīga no faraona. Сколько вам фараон заплатит? Cik jums faraons samaksās? Столько вы будете иметь. Tik arī jums būs. Поэтому я имею для вас план. Tāpēc man priekš jums ir plāns. Лучший план. Labāks plāns. Выходите из этой работы.
aizēju no tā darba. Ja kad uverovau. Kad es noticēju. У меня было две работы. Man bija divas darba vietas. Две. Divas. Две. Divas. Я на одной работал. Vienā darbā. И потом шёл на вторую работу. Un pēc tam gāju uz otru darbu. И нам никогда не хватало денег. Un mums nekad nepietika naudas. Никогда не хватало денег. Nekad nepietika. Потому что фараон. Jo faraons. Он никогда платить нормально не будет. Viņš nekad normāli nemaksās. Сегодня в Украине. Šodien Ukrainā. Все предприятия принадлежат людям. Visi uzņēmumi pieder oligarhiem, kaut kādiem cilvēkiem. Кто был там в правительстве? Kas bija kaut kādā или мафией? Valdībā vai mafijā. Они купили все заводы. Viņi nopirkuši visas rūpnīcas, šahtas, все фабрики. Фабрикас. Все электростанции. Электростанцijas. И теперь? Un tagad? Они нанимают на работу. Viņi pieņem darbā. И платят людям 50 евро в месяц. Un maksā cilvēkiem 50 eiro mēnesī. 50 евро в месяц. 50 евро в месяц. Не хочешь у меня работать? Не работай. Ну не гриб страдать, ну не страдать. У тебя даже 50 евро не будет. Тебе под 50 евро не будет. И люди идут туда работать. Он человек идет страдать. Я говорю, зачем вы работаете на фараона? Капец, вы страдаете фараоном. Богу это не нравится. Девам это не потик. Фараон никогда не заплатит много. Фараон никогда не самоксас даудз. Все, что нужно сделать. Visu, ko vajag izdarīt. Это заставить олигархов платить хорошую зарплату. Ir jāpiespiež oligarhi, lai viņi maksā labu algu. Просто кто их заставит? Kas viņus piespiedīs? Если они сами есть правительство. Ja viņi paši ir no valdības. Так бы их правительство заставило. Tā valdība varētu viņus piespiest. Но они сами правительство. Bet viņi paši ir arī valdība. И поэтому они по 50 евро дают в месяц. Tāpēc viņi arī 50 eiro mēnesī maksā. В Германии 70 евро в день зарабатывает человек. Vācijā 70 eiro dienā. А у нас 50 евро в месяц. Bet mums ir 50 eiro mēnesī. И люди идут работать. Un cilvēki iet strādāt. Каждый день. Katru dienu. Фараон. Фараонs. Никогда не будет платить. Nekad nemaksās. Чтобы тебе хватило. Lai tev pietiktu. Он все время будет тебя держать на голодном пайке. Viņš tev vienmēr turēs pusbadā. Поэтому когда Бог увидел. Kad Dievs ieraudzīja. Он сказал, мне это не нравится. Viņš teica, man tas nepatīk. Вы работаете на фараона. Jūs strādājat faraona labā. Мне это не нравится. Man tas nepatīk. Он вам никогда платить хорошо не будет. Viņš nekad jums pietiekam nemaksās. Поэтому я вас вывожу. Tāpēc es jūs izvedu. И дам вам. Un došu jums. Землю. Zemi. Дом. Māju. И бизнес. Un biznes. Работайте сами на себя. Strādājat paši uz sevi. И он их вывел. Un viņš viņus izveda. Привел в землю. Atveda uz zemi. Каждому дал участочек земли. Iedeva zemes pleķīt. Там уже стоял дом. Tur jau bija māja. И там был виноградник. Un tur bija vīnogulājs. Всё, я работаю сам на себя. Es strādāju pats priekš sevīm. Это уже лучше, чем на фараона. Tas jau ir labāk nekā priekš faraona. Вы скажете аминь или нет? Jūs pateiksiet amēnu uz šo. Да. Jā. Работать на себя лучше, чем на фараона. Strādāt uz sevīm ir labāk priekš sevīm. Когда пришёл Иисус? Nekā faraonam, kad atnāca Jēzus. Он говорит, мне это тоже не нравится. Jēzus teica, man tas arī nepatīk. Вы слишком жадные, чтобы сами себе хорошо платить. Jūs esat pārāk скопи, лай сев лаби максат. Поэтому я вам дам лучший способ зарабатывания денег. Tāpēc es jums došu labāku veidu, kā pelnīt naudu. Работайте на меня. Strādājiet priekš manī. Ищите прежде царство небесное. Visu pirms meklējiet debesu valstību. Он говорит, работайте на меня. Strādājiet man. На него. Устройтесь к нему. Iekārtojies darbā pie Jēzus. Я прошел все фазы. Es visas fāzes izgāju. У меня была хорошая работа. Man bija labs darbs. Много хорошей работы. Daudz laba darba. Я получал очень мало денег. Es saņēmu maz naudas. Потом, когда я уверовал, kad es noticēju, я понял, все, на фараона больше не работаю. Es сапрату, uz фараона vairs nestrādāju. Начал бизнес. Сāku бизнесу. Делал бизнес. И потом понял. Un tad sapratu. Что я тоже жадный. Es arī esmu skops. Сам себе мало плачу. Pats sev maz maksāju. Сам себе мало плачу. Pats sev maz maksāju. И там Иисус сказал. Tad Jēzus teica. Идём ко мне на работу. Nāc pie manis strādāt. Būs моим рабочим. Būs mans darbinieks. Будешь делать то, что я говорю. Darīs to, ko es teikšu. А я буду тебе платить. Bet es tev maksāšu. И я вам свидетельствую. Un es jums liecinu. Только когда я устроился к Иисусу. Kad es iekārtojos darbā pie Jēzus. Всё в моей жизни стало хорошо. Viss manā dzīvē izmainījās. Финансами. Ar finansēm. Он меня научил, как зарабатывать деньги. Viņš man iemācīja, kā pelnīt naudu. Когда у меня сын был поменьше. Kad dēls bija mazāks. Ему там 3-4 годика было. Viņam bija 3-4 gadi. Я когда в банкомате снимал деньги наличные. Kad es bankomātā izņēmu skaidru naudu. Он говорил: "О, папа, ты хорошо заработал". О, тети, ты это слаб нопелнис. Я говорю: "Да, это волшебный аппарат". Jā, tas ir burvju aparāts. А это волшебная карточка. Šī ir burvju kartiņa. У которой есть волшебный пин-код.
kurai ir burvju pinkods. Вот если ты знаешь пин-код? Ja tu zini pin-kodu. Если ты его знаешь? Ja tu to zini. То ты деньги снимешь? Tad tu naudu noņemsi. А если ты его не знаешь? Bet ja tu to nezini? Ты ничего не снимешь. Tu neko nenoņemsi. Ты накопил на небесах сокровища. Tu esi debesīs sakrājis dārgumus. Все твои жертвы. Visi tavi upuri. Десятины. Desmitās tiesas. Милосердие. Žēlsirdība. Которую ты делал на земле. Ko tu darīsi esi uz zemes. Оно отложено в твоем небесном банке. Tas ir nolikts tavā debesu banka. У тебя есть там персональный счет. Personīgais konts tev tur ir. Просто знаешь, в чем вопрос? Ziniet, kāds jautājums? Ты пин-код не знаешь. Tu pin-kodu nezini. Ты знаешь, что там все есть. Tu zini, ka tur viss ir. Только пин-код забыл. Tikai pin-kodu esi aizmirs. Так вот я пришел вам сказать пин-код. Viņš atnāca, es atnācu pateikt pin-kodu. Когда я узнал о житницах. Kad es uzzināju par šiem šķūņiem, ka Dievs grib piepildīt šķūņus. Es prasīju, kādi могут быть у меня житницы? Un es prasīju, kādi var būt man šķūņi? Если я просто проповедник. Ja es esmu vienkārši sludinātājs. Он говорит, открой счета в банке. Atver kontus и делай мою работу. Un dari manu darbu. И найдутся люди, un būs cilvēki, которые захотят дать деньги в твою работу. Kas gribēs tavā darbā iesēt. Я открыл житницы. Un es atvēru šo šķūņus. Русская житница. Krievu šķūnis. Стабильно приносит. Stabilienes. Putin меня не любит. Putins mani nemīl. Закрыл мне въезд в Россию. Aizliedz man iebraukšanu Krievijā. А житница у меня в кармане. Bet šķūnis man ir kabatā. А деньги в духовном мире перемещаются. Bet nauda garīgajā pasaulē pārvietojās. Аминь. Amen. Аллилуйя. Аллилуйя. Все, что мне нужно. Viss, kas man vajadzīgs. Только делать его работу. Darīt viņa darbu. Только его работу. Tikai viņa darbu. И он будет платить. Un viņš maksās. Я открыл в Америке житницу. Es atvēru šķūni Amerikā. Вот они здесь все житницы, видите, какие маленькие. Вот Lūdzu, kādas šķūnīšas visi. Такой маленький кошелёчек. Tādā mazā kartiņā. Я открываю его. Es atveru viņu. Говорю, Господи, смотри, сколько у меня житниц. Lūk, skaties, cik man ir. Я открыл. Es atvēru. В Канаде, в Украине, в России. Kanādā, Ukrainā, Krievijā. Вот немецкую открыл житницу. Vācu lūk, es atvēru. Шпаркаса. Шпаркаса. Вот канадская, видите. Канада. Украина написана, но канадская. Потом вот русская, зелененькая, видите. Кривия. Деревянная должна быть, она зеленая. Зеленая американская должна быть. А американская голубая, во, голубая. Они разобраться не могут, кто они пока. Сейчас в некоторых штатах придумали закон, что любой человек может пойти в любой туалет. Ka jebkurš cilvēks var iet jebkurā tualetē. Nu, ты в аэропорту, допустим, мужской и женский туалет. Piemēram, lidostā sieviešu un vīriešu tualetē. И вдруг! Un pēkšņi. Тебе показалось, что ты женщина. Tev liekas, ka tu esi sieviete. И ты тогда идешь женский. Un tad tu dēji uz sieviešu tualeti. И женщина, куда вы мужчина? Я не мужчина. Un tu sievietes saka, uz kuriem tu jūs vīriešu? Такой закон! Что человек может использовать любой туалет. Kad cilvēks var izmantot jebkuru tualeti. А на следующий день он подумает. А бы накошая дена он ещё подумас. А вдруг я мужчина? Bet ja nu es esmu vīrietis. Iešu uz vīriešu tualeti. Они хотят запутать людей. Viņi grib cilvēkus sajaukt. Чтобы человек перед походом в туалет думал, кто он сегодня. Lai šodien cilvēks pirms iet uz tualeti, viņš domāt, kas viņš ir. А когда я летел в Непал? Kad es braucu uz Nepālu, lidoju. Мне дали анкетку заполнять. Man iedeva anketu aizpildīt. Въездную анкету. Iebraukšanas anketu. И там написано. Un tur rakstīts. Male, female и other. Tātad sieviete, vīrietis vai cits. Я думаю, третий это кто? Citi, es domāju, kas tie ir. Ну, понимаешь, мужской род. Vīriešu dzimte. Женский род. Sieviešu dzimte. И другой. Un cits. А кто это может быть другой? Kas var būt cits? Может, конь какой-то прилетел и написал, я конь. Кони писать не умеют. Зиркс, кто это третий? Kas ir šis trešais? Всего два мужчина и женщина. Ir tikai divi vīrieši vai sievieti. А в Непале верят. Bet Nepālā tic. Что есть еще третий? Ka ir vēl trešais. Может, это Святой Дух? Varbūt Svētais Gars. Un pēc tiem cilvēki, я Дух. Uzrakstīt, es neesmu cilvēks, esmu Gars. Ne женщина, не мужчина. Ne vīrietis, ne sieviete. Может быть, это кто-то с небес пришел. Varbūt kāds no debesīm atnāks. Там же не будет ни женского, ни мужского пола. Tur nebūs ne sieviešu, ne vīriešu. Что-то непонятное. Kaut kas neskaidrs. И вдруг кто-то решит в Непал полететь с неба. Un kāds no debesīm. Когда будет проходить границу. Uz Nepālu lidos, ies vīzu saņemt. То, чтоб не соврать. Lai nemelot. Он напишет, я прочее. Es esmu tie citi. Вот житница.
Lūk, šķūņi. Но как их наполнить? Bet kā tos piepildīt? Я говорю. Es saku. Я им говорю. Es tiem saku. Вы знаете, что все деньги? Ziniet, ka visa nauda находится на земле. Tā atrodas uz zemes. И они неправильно рассредоточены. Un tā nauda ir nepareizi sadalīta. У одних слишком много. Dažiem ir pārāk daudz. А другие даже голодают. Bet citiem pat ir badā jādzīvo. И вот церковь. Un lūk, draudze. Это как раз те люди. Tie ir tie cilvēki, которые должны восстановить справедливость. Kuriem jāatjauno taisnīgums. Un šo Bībli napisana. Jo Bībelē ir rakstīts. Бог дает заботу грешнику. Dievs dod rūpes grēciniekam. Это Eklesiast 2:26. Tā ir Salmans mācītājs. Собирать и копить. Tātad собирать, копить. Ir šī vēlme krāt un savākt un sakrāt. И ваш Лемберг хорошо накопил. Un jūsu Lembergs ir labi sakrājis. Он еще живой? Viņš vēl dzīvs ir? Опять мэр? Опять женился? Akal, precējies. Накопил денег. Sakrājis naudu. И знаете, что он ждет? Он ждет, когда Библия начнет исполняться в его жизни. Viņš gaida, kad Bībele sāks piepildīties viņa dzīvē. Потому что Бог дал ему заботу. Он сказал, Лемберг. Jo Dievs ir Dievs viņam šīs rūpes. Lembergs sakrāja savāc. Un krāja. Skladavai. Saliec visu. В сейф. Сейфа. В банк. Bankās. Закопай в землю. Ierod zemē. Забетонируй в доме. Iebetonē mājā. У нас одного прокурора сейчас поймали. Vienu prokuroru tagad noķēra. Заместителя прокурора. Прокурор vietnieku. У него было часов швейцарских на миллион долларов. Viņiem bija šveicis pulksteņu pa miljonus dolāru. Можно было часы на две руки вот так одеть. Varēja abas rokas ar pulksteņiem nokā. Вот так ходить часами. Tā ar pulksteņiem staigāt. Сколько время? Cik ir pulkstenis? Зачем тебе столько часов? Kam tev tik daudz pulksteņu? Ты ж можешь носить только одни. Tu vienus var, lai vienlaicīgi nes. Зачем тебе 50 часов? Kam tev 50 pulksteņu? Ты что, идиот? Tu idiots vai? Одни часы достаточно. Viens pulkstenis pietiek. Он копил. Viņš krāja. Складывал. Salika. И Лемберг складывал. Un Lembergs sakrāja. И Каддафи складывал. Un Каддафи arī sakrāja. И Мубарак складывал. Путин вообще отличник складывает хорошо. Putin наши arī все вот эти все. Пекзимиги края. Ахметов, Порошенко все складывают. Visi arī pārējie. У нас был один человек в Украине. Bija viens cilvēks Ukrainā. Который не крал. Kurš nezaga. Это Ющенко. Tas bija Ющенко. Он поднимал руки и говорит. Viņš to pacēl rokas. Эти руки ничего не украли. Šīs rokas neko nav zagušas. 1 miljārdu всего украли и все. 1 miljārdu. А больше ничего. Un vairāk neko. Так вот Бог нас избрал. Lūk, Dievs mūs ir aicinājis. И когда написано, он одним дал заботу собирать и копить. Dievs teica, ka viņš ir devis vieniem rūpes savākt un sakrāt. Там стоит запятая. Tur ir komats. Чтобы потом. Lai pēc tam. Отдать праведник. Atdotu taisnajiem. А праведники? Bet taisnie. Ищут работу. Meklē darbu. Где бы мне устроиться на работу? Kur man iekārtoties darbā? Чтобы тот, кто накопил денег. Lai tas, kurš ir sakrājis naudu. Платил тебе зарплату. Viņš maksā tev algu. Это самый худший способ. Tas ir pats sliktākais veids. Тебе нужно будет миллион лет работать. Tev miljonus gadu būs jāstrādā. Чтобы исполнилось слово Божие. Lai Dieva vārds piepildītos. Чтобы эти деньги, которые они накопили, Lai tie vārdi, tā nauda, ko viņš sakrāja, перешли к тебе, atnākt pie tevis. Тебе надо миллион лет работать. Tev miljonus gadu jāstrādā. И Бог говорит, нет. Dievs saka, nē. Начните мне служить. Sākiet man kalpot. Захей. Цатейс. Это был тот человек, Tas bija tas cilvēks, который накопил очень много денег. Kurš bija sakrājis ļoti daudz naudas. Но когда к нему пришел Иисус. Un kad atnāca Jēzus. А кто такой Иисус? Bet kas ir Jēzus? Это наш учитель. Tas ir mūsu skolotājs. Он нам показал, как нужно жить. Viņš parādīja mums, kā jādzīvo. Он говорит, ищите прежде царство небесное. Meklējiet visu pirms debesu valstību. Ищите его правду. Meklējiet viņa taisnību. Служите сиротам. Kalpojiet bārņiem. Vdovam. Atraitnēm. Униженным. Pazemotajiem. Грешникам. Грецнекiem. А я позабочусь. Bet es parūpēšos. Чтобы вам хорошо заплатить. Lai jums labi samaksātu. Иисус говорит Захею, Захей, слазь с дерева. Есть этот Сатей кап на кок лея. Вы знаете, что все эти люди, знает, как все эти цели, которые сидят на своих деньгах, они сейжут с своих наудов. Они кого-то ждут. Они каду гайда. Да.
Они живут в страхе. Viņi dzīvo bailēs. Потому что знают. Jo zina, что кто-то должен прийти. Ka ir kādam jāatnāk. И Закхей так и сидел. Цакейс та arī sēdēja. И когда ему сказали? Kad viņam teica: "Завтра к нам приедет Иисус." Rīt pie mums atbrauks Jēzus. К нам Иисус приедет. Pie mums Jēzus atbrauks. Я бы хотел его увидеть. Es gribētu viņu redzēt. Может это он? Varbūt tas ir viņš. Которого я жду всю жизнь. Kur es visu dzīvi gaidu? Кто-то говорит: "Может быть." Varbūt. И он залез на дерево. Un viņš uzkāpa kokā. Он же был маленький. Viņš bija maziņš. Но очень богатый. Bet ļoti bagāts. Залез на дерево. Iekāp, uzkāp kokā. Посмотреть. Lai paskatītos. Может это он? Varbūt tas ir viņš. Которого он ждёт всю жизнь. Kur viņš gaida visu mūžu. И когда Иисус поднял голову, говорит: "Закхей." Un kad Jēzus pacēl galvu, Я тебя искал. Цакей, es tevi meklēju. Давай слазь с дерева. Кап лея на кока. Откуда ты знаешь меня? Kā tu zini mani? Это ж я тебе дал задание. Es taču tev uzdevu. Всё, пошли. Visi ejam. Исполнение слова Божьего. Dieva vārda piepildīšana. Ты вообще молодец, Закхей. Tu vispār esi malacis, Цакей. Ты справился со своим заданием. Tu esi labi izdarījis savu darbu. Ты деньги все саккумулировал. Visu naudu esi sakrājis. Не позволил им разбежаться. Neļāvi tai izklīst. Ты отличник. Tu esi teicamnieks. Но теперь пошли к тебе домой. Ejam pie tevi mājās. Как только они зашли в дом. Kā viņi iegāja mājā. Закхея посетила гениальная идея. Цакеем radās ģeniāla ideja. Половину своих денег. Pusi savas naudas отдать служение Иисуса Христа. Atdot Jēzus kalpošanai. А вы думаете, зачем Иуда ходил? А думает, капец, Иуда стоял. С ящиком. Ar kasti. Многих из нас даже нет портмоне. Mu daudziem mums pat nav portmonē. Когда говорит Иисус был бедный, это враньё. Когда кассир был. Ka Jēzus bija nabags, tā ir meli. Jēzus bija kasieris. Viņam bija kasieris. С ящиком. Ar kasti. Не с ящичком написано. Nevis ar kastīti. А ящиком. Bet ar kasti. Это был хороший ящик. Tā bija laba kaste. И там лежали деньги. Un tur bija nauda. Иисус занимался милосердием. Un Jēzus nodarbojās ar žēlsirdības darbu. Он помогал вдовам. Viņš palīdzēja atraisnēm. Сиротам. Бараньим. Он кормил голодных. Бароя исал об. И когда не было денег в кассе. Каб nebija naudas kasē. Он использовал чью-то еду. Viņš izmantoja kādu. Viņš равно кормил голодных. Kādu ēdienu un vienalga baro izsalku. Но когда Иисус пришел к Закхею. Bet kad Jēzus atnāca pie Цакея. Закхеи нас ждут. Цакеи mūs gaida. Они сидят на своих деньгах. Viņi sēž uz savas naudas. И ждут нас. Un gaida mūs. Когда мы просто к ним придем. Kad mēs vienkārši atnāksim. Не за деньгами. Nevis pēc naudas. А чтобы открыть им Иисуса. Tāpēc, lai atklātu viņiem Jēzu. И тогда гениальная идея у них появится в голове. Tad viņiem ģeniālās idejas radīsies galvā. Как раздать свои деньги. Kā izdalīt savu naudu? Как построить больницы? Kā uzcelt slimnīcas? Как построить сиротские дома? Kā bāriņu namus uzcelt? Как накормить всех голодных? Kā pabarot izsalkušos? Как организовать лечение? Kā organizēt ārstēšanu? Аминь! Amen! Но из-за того, что мы просто ищем работу. Bet tādēļ, ka mēs vienkārši meklējam darbu. Вместо того, чтобы служить Иисусу. Tā vietā, lai kalpot Jēzum. Служить Иисусу. Kalpot Jēzum. Люди говорят, а кто мою семью кормить будет? Человек сказал, как мою семью бороться? Если ты служишь Иисусу, я только калпо Иисусом. Сам Иисус будет кормить твою семью. Пац Иисус кал бороться. Если ты служишь Иисусу, я то сам Иисус позаботится о тебе. Иисус про тебя порупеется. Аминь. Аминь. Мы иногда не знаем, что нам делать. Мы с даже не знаем, кому мы сдарить. Когда в твоем сердце настоящая вера. Kad tavā sirdī ir īsta ticība. Которая знает, что ты это уже получил. Kad tu jau zini, ka tu esi to saņēmis. Уже получил. Jau saņēmis. Написано у праведника в доме. Ir rakstīts, обилие и богатство. Taisnajam namā ir pārpilnība un bagātība. Ты скажешь, я что-то это не замечаю. Tu teiksi, es to kaut kā nevaru pamanīt. Тебе не надо замечать это глазами. Tev tas nav jāpamana ar acīm. Тебе надо в это поверить сердцем. Tev ar to jānotic sirdī. И начать с малого. Un sākt no mazumiņa. Может быть, с одной тарелки супа. Varbūt no vienas zupas šķīvja. Может отдать кому-то рубашку. Varbūt kādam kreklu atdot. Может помочь кому-то. Varbūt palīdzēt kādam. Иисус, видя все это. Jēzus to visu redzot. Скажет, у него хорошее сердце. Viņš pateiks tev labas sirds. Когда мы молимся. Kad mēs lūdzam. Мы молимся и просим. Бог, пожалуйста, сделай это. Mēs lūdzam, Jēzus, Dievs parast izdar to. Или ты приходишь к Богу и говоришь: "Бог, я благодарен за то, что ты это всё сделал." Vai tu nāc pie Dieva un saki: "Paldies tev, Dievs, ka tu esi visu to devis un darījis." И теперь я собираюсь это осуществлять на своём уровне. Es to savā līmenī taisos īstenot. Я вам свидетельствую. Es jums liecinu. Я начал доверять Богу. Es sāku uzticēties Dievam. Доверять своём здоровье.
Uzticēties ar savu veselību. Доверять своей семье. Uzticēties ar savu ģimeni. Доверять своих финансов. Uzticēties arī finansēm. Начал доверять. Es sāku uzticēties. Я могу многое упустить. Es varu daudz ko palaist garām. Я могу многое не усмотреть. Es varu daudz ko neparedzēt. Я простой человек. Es esmu vienkārši cilvēks. Я могу ошибаться. Es varu kļūdīties. Но я доверил всё ему. Bet es visu esmu viņam uzticējis. Un teicu Jēzu. Может, я что-то не успею. Varbūt es kaut ko nepaspēšu. Не успею какие-то слова сказать детям. Varbūt bērniem nepaspēšu kādus vārdus pateikt. Не смогу сказать какие-то слова своей жене. Varbūt savai sievai kādus vārdus nepateikšu. Nespēšu sapelnīt naudu, bet es tev uzticos. Я буду делать твою работу. Es darīšu tavu darbu. Ты просто позаботься обо мне. Tu vienkārši parūpējies par mani. И он заботится. Un viņš rūpējas. Я тебе буду заботиться. Un par tevīm rūpēsies. Потому что жизнь и смерть во власти языка. Jo dzīvību un nāvi ir mēles varā. А язык говорит то, что в сердце. Мēле saka tas, kas ir sirdī. А в сердце у нас это то, как мы верим в Бога. Bet sirdī tas ir mums, cik mēs ticam Dievam. Мы только пытаемся вылезти из своей проблемы. Mēs cenšamies izlīst no savām problēmām. Или мы знаем, что он уже решил все наши проблемы. Vai mēs zinām, ka viņš jau ir visas mūsu problēmas atrisinājis. Аминь! Аллилуйя! Аллилуйя! Я читал историю. Es lasīju stāstu. 4. Царств 20. Глава. Otrā Samuēla, laikam, ja? 4. Царств 20. Глава. Otrā ķēniņa. Там история про Езекию. Tur ir stāsts. Ezekija. Он заболел. Viņš saslima. И лежал больной в своей комнате. Un viņš bija slims savā istabā. И Бог сказал Исаии. Un Dievs teica Jesajam. Вы знаете, иногда Бог не открывает все свои планы. Dažreiz Dievs neatklāja visus savus plānus. Потому что мы можем все испортить. Viņš var visu sabojāt savādāk. Ионе он не открыл весь свой план. Ионам viņš neatklāja visu savu он плану. Он ему открыл часть плана. Tikai daļu plānu viņš atklāja. Ты пойди в Ниневию. Aizbrauc uz Ninivi. И скажи, что я их уничтожу. Un pasaka, ka es viņus iznīcināšu. Он не сказал, что он не будет их уничтожать. Viņš nepateica, ka viņš viņus neiznīcinās. Он собирался, чтобы Иона сказал это конкретно. Viņš gatavojas, lai Jona to pateikt konkrēti. И Иона не хотел этого говорить. Иона negribēja to teikt. И он начал бежать от Бога. Viņš sāka bēgt no Dieva. Его проглотил кит. Viņu noaprīja valis. И он все равно оказался в Ниневе. Un vienalga viņš nonāca Ninivē. Когда он говорил, что Бог их всех убьет. Kad viņš teica, ka Dievs viņus visus nogalinās. Это было так сильно. Tas bija tik spēcīgi. Что царь начал рвать одежды. Kad ķēniņš sāka plēst drēbes. И объявил пост. Un pasludināja gavēni. Во всем городе. Visā pilsētā. И Бог. Un Dievs. Зная все, что будет потом. Zina, kas visu, kas būs pēc tam. Был счастлив. Viņš bija laimīgs. Что Иона справился со своей работой. Ka Jona ir izdarījis savu darbu. Его слово было сильным. Viņa vārds bija spēcīgs. Вот так же и Езекия. Tāpat Hiski, Hosē. Хосе. Hiski. Hiski. Он жил, был царем. Viņš bija ķēniņš. У него все было хорошо. Viņam viss bija labi. Он был помазанник. Viņš bija svaidīts. Все его слушались. Visi viņu klausījās. И вдруг. Un pēkšņi. Он заболел. Viņš saslima. И Бог сказал Исаии. Un Dievs teica Jesajam. Иди скажи царю. Ei, pasaki ķēniņam. Что он не выздоровеет. Ka viņš neizveseļosies. Он умрёт. Viņš nomirs. Умрёт. Nomirs. А я не умру. Bet es nenomiršu. Если я ему скажу, что сейчас он умрёт. Ja es viņam aiziešu pateikšu, ka viņš nomirs, es nenomiršu. Мне кажется, я первый умру. Man liekas, es pirmais nomiršu. А Бог говорит, иди скажи. Un Dievs teica, ej un pasaki. Исаия пришёл. Jesaja atnāca. И говорит, так говорит Господь. Tā saka tas kungs. Езекия. Hiskija. Ты не исцелишься. Tu nedziedināsies. Ты умрёшь. Tu mirsi. И побежал. Un aizbēga. И быстро выходил из города. Un ātri bēga no pilsētas. Езекия услышал слово. Hiskija dzirdēja šo vārdu. И так испугался. Tā sabijās. Я ж так мало сделал. Es taču tik maz es darījis. Я вообще старался. Es centos. Почему Бог лишает меня жизни? Kāpēc Dievs man atņem dzīvību? И он повернулся к стене. Viņš pagriezās pret sienu. И начал говорить. Un sāka runāt. Начал говорить. Sāka runāt. О том, как он верит в Бога. Kā viņš tic Dievam. Начал говорить. Sāka runāt. О том, какой он ревностный. Cik viņš ir greizsirdīgs. О том, что он праведник. Dedzīgs, ka viņš ir taisnīgs. Исповедовать слово Божье. Viņš sāka apliecināt Dievu vārdu. И так исповедовал. Un tā apliecināja. Что аж плакать начал. Ka sāka raudāt. Слёзы потекли из него. Sāka asaras tecēt. Исаия уже выходил из города. Jesaja jau gāja projām no pilsētas. Bog, подожди, подожди. Un Dievs saka, labi, labi, atgriezies. Скажи ему. Saki viņam. Что я добавляю 15 лет. Ka es pielieku 15 gadus.
некоторые вещи, даже слетас, которые нас пугают, kuras mūs biedē, на самом деле, patiesībā, должны нас мотивировать. Там ir mūs jāmotivē. Доди Остин. Это жена Джона Остина. Tā ir Džona Ostina sieva. А Джоэль Остин их не сын. Bet Džoels Ostins ir viņu dēls. Сегодня пастор самой большой церкви в Америке. Vašas lielākās draudzes Amerikā mācītājs. Больше 50 тысяч человек ходит к нему в церкви. Vairāk kā 50 tūkstoši cilvēku apmeklē viņu draudzi. Его мама. Viņa mamma. Заболела в 86-м году. 86. Gadā viņa saslima. У неё был рак печени. Viņai bija aknu vēzis. И врачи сказали. Un ārsti teica. Мы ничего не можем сделать. Mēs nekā nevaram darīt. Печень это единственный орган. Aknes tas ir vienīgais orgāns. Без которого человек жить не может. Bez kura cilvēks nevar dzīvot. Можно убрать одну почку. Var vienu nieri izņemt. Но без печени жить нельзя. Bet bez aknām nevar dzīvot. Вы умрёте. Jūs numirsiet. Через 6 месяцев. Pēc 6 mēnešiem. Это максимум. Tas maksimums. И она сказала. Un viņa teica. Я буду каждый день. Es katru dienu. Говорить слово Божие. Teikšu Dievu vārdu. Каждый день. Katru dienu. Ранами Иисуса исцелена. Jēzus brūcēs esmu dziedināts. Новая печень. Man ir jauna aknes. Я не умру, но буду возвещать дела Господни. Es nemiršu, bet pasludināšu Dievu brīnumus. Бог обновляет мой организм каждый день. Dievs atjauno man organismu katru dienu. Она целыми днями говорила слово Божие. Viņa katru dienu teica Dievu vārdu. Если бы врачи её не напугали. Ja ārsti viņu nebūtu sabiedējuši. Может быть, она бы так и не делала. Varbūt viņa tā nebūtu darījusi. Может быть, она бы так постепенно и умирала бы. Varbūt viņa tā pakāpeniski arī būtu numirusi. Когда ей сказали. Bet kad viņai pateica, вы умрёте. Jūs nomirsiet. Она проснулась. Viņa pamodās. И сказала: у меня есть слово Божье. Viņa teica: man ir Dieva vārds. Кому-то нужно проснуться. Kādam vajag atmosties. Сказать: у меня есть слово Божье. Man ir Dieva vārds. Я не буду больше нищим. Es vairs nebūšu nabags. Я не буду больше больным. Es nebūšu vairs slims. Я не буду проклятым. Es nebūšu nolādēts. Я не буду внизу. Es nebūšu lejā. Я буду вверху. Es būšu augšā. Аллилуйя! Аллилуйя! Когда человек проснется, когда человек помолится, скажет: у меня же такое сокровище, подойдет, смотри, что это, которое есть слово Божье, Dieva vārds, это же молот, tas taču ir āmurs, которым я буду бить в эту скалу, tas ir veseris, ko пока она не рухнет, kamēr tas klints sabruks, и она каждый день, un katru dienu, исповедовала, apliecināja, и когда дети приходили ее жалеть, kad bērni nāca viņu жалот, Viņa teica, я здоровый человек. Neuzdrīkstieties, es esmu vesels cilvēks. Не смейте считать меня больной. Я здоровый человек. Slimais, esmu vesels cilvēks. То, что видят ваши глаза, это обман. Tas, kas redz jūsu acis, на самом деле я здоровая. Apmāns, es esmu У меня новая печень. Man ir jauna saknes. Его ранами я исцелена. Viņa brūcēs esmu dziedināta. 86. год. 86. Gads. А сегодня 2016. Šodien ir 2016. Прошло 30 лет. Pagāja 30 gadi. 30 лет. 30 gadi. Она жива. Viņa ir dzīva. Она жива. Viņa ir dzīva. Вот что может сделать слово. Lūk, ko var darīt vārds. Я вам свидетельствую. Es jums liecinu. Все, что я делал. Visu, ko es darīju. Я говорил слова. Es teicu, saku vārdus. Если я хочу молиться об исцелении человека. Ja es gribu lūgt par cilvēku dziedināšanu. Я ему говорю слово. Es viņam saku vārdu. Я говорю, ты исцелен. Es viņam saku, tu esi dziedināts. Если человек пускает это слово. Ja cilvēks uzņem šo vārdu. Это слово начинает работать. Šis vārds sāk darboties. Иисус сказал: "Очистись". Jēzus teica: "Esi šķī attīrīts". Он не молился 3 часа на языках за него. Viņš mēlēs nelūdzu par šo cilvēku. Он сказал: "Очистись". Viņš teica: "Atīries". И тут же проказа сошла. Viņš teica: "Top šķīsts un Prozri". Top redzīgs. И тут же глаза открылись. Un acis atvērās. Аллилуйя! Halleluja! Поэтому сегодня. Tāpēc šodien. Я хочу дать вам урок. Es gribu dot jums šo stundu. Научитесь говорить. Iemācieties runāt. В правильном сердце. Ar pareizu sirdi. С правильной верой. Ar pareizu ticību. Правильные слова. Pareizus vārdus. И вы увидите. Un jūs redzēsiet. Как вся ваша жизнь изменится. Kā visa jūsu dzīve mainīsies. Ваши семьи изменятся. Jūsu ģimenes mainīsies. Ваше здоровье изменится. Jūsu veselība mainīsies. Ваши деньги изменятся. Jūsu nauda izmainīsies. Ваши эмоции изменятся. Jūsu emocijas mainīsies. Все изменится. Viss izmainīsies. Влюбитесь в слово Божье. Iemīlieties Dieva vārdā. Как Давид влюбился. Kā Dāvids iemīlējās. Говорит, это лучше, чем золото. Viņš teica, tas ir labāks par zeltu. Если вы только это поймете. Ja tikai jūs это to sapratīsiet. Золото. Tas ir labāks par zeltu. Оно дороже золота. Tas ir dārgāks par zeltu. Я ему утешаюсь. Es ar to mierinājos. Es ar to priecājos. Оно меня радует. Tas mani iepriecina. Я им сражаюсь.
Es ar to cīnos. Я им защищаюсь. Es ar to aizstāvos. Я в него влюблён. Es tev esmu iemīlējies. Оно влюблено в меня. Bet tas vārds ir mani iemīlējies. Аминь. Amen. Аллилуйя. Аллилуйя. Поэтому давайте будем как эти все герои. Būsim kā visi šie varoņi. Научимся правильно говорить. Iemācīsimies pareizi runāt. Говорить слово веры. Runāt ticības vārdu. Потому что Библия говорит. Jo Bībele saka. Сердцем веруют к праведности. Sirdī tic uz taisnību. А устами исповедуют ко спасению. Bet ar lūpām apliecina uz glābšanu. Поверил. Lai tu noticēji. Это хорошо. Tas ir labi. Ты встал на путь праведности. Tu esi uzkāpis uz taisnības ceļa. Но теперь должен быть спасен. Un tagad tev jābūt glābtam. Спасен от грехов. Glābts no grēkiem. Спасен от болезней. Glābts no slimībām. Спасен от проклятия. Glābts no lāstiem. Спасен от нищеты. Glābts no спасен от депрессии. No depresijas. Так вот, только устами. Tikai ar lūpām. Можно спастись. Var glābties. Аллилуйя! Аллилуйя! Давайте мы поднимемся. Piecelsimies. Может быть, здесь есть кто-то. Varbūt ir kāds. Кто еще не спасен. Kas vēl nav glābts. И твое имя еще не записано в книге жизни. Un tavs vārds vēl nav dzīves grāmatā. Грехи твои не прощены. Un tavi grēki nav piedoti. Или ты отступил. Vai tu esi aizgājis. Убежал от Бога. Aizbēdis no Dieva. Я сегодня хочу дать шанс. Es šodien gribu dot iespēju. Прийти к Иисусу. Nākt pie Jēzus. Я пришел сказать вам слова. Es nācu jums teikt vārdus. Это просто слова. Tie ir vienkārši vārdi. Они могут остаться для тебя просто словами. Tie var palikt arī priekš tevis vienkārši vārdi. Но эти слова могут изменить твою жизнь. Bet šie vārdi var izmainīt tavu dzīvi. Иисус Христос. Jēzus Kristus. Умер за тебя лично. Ir miris par tevi personīgi. Пролил свою кровь. Viņš ir izlējis savas asinis. Позволил себя убить. Ļāvis sevi nogalināt. Чтобы каждый из нас. Lai katrs no mums. Сегодня получил спасение. Šodien saņemt glābšanu. Поэтому если кто-то есть. Ja šodien kāds ir. Приходите сюда вперёд. Nāciet šeit priekšā. Я с вами помолюсь. Es kopā ar jums lūkšu. Давайте, давайте. Droši. Не стесняйтесь. Nevajag kautrēties. Если вы привели кого-то, ведите их сюда. Ja jūs kādu esat Не надо стать на своём месте. Nevajag palikt savā vietā. Отдайте свою жизнь Иисусу. Atdodiet savu dzīvi Jēzum. Он лучше всех знает, что с ней сделать. Viņš vislabāk zina, ko ar to izdarīt. Да, мужчина, идите. Вы тоже. Droši, droši vīrieši, un sievietes nāciet. Кто-то шел там остановился. Kāds nāca un apstājās, droši nāciet. Не бойтесь, я вас не покусаю. Поближе. Nebaidieties, es nekožu. Я просто вам помогу. Es vienkārši jums palīdzēšu. Помогу принять Иисуса. Palīdzēšu jums pieņemt Jēzu. 2000 лет назад. 2000 gadus atpakaļ. Когда Иисус висел на кресте. Kad Jēzus bija pie krusta. Он думал о нас. Viņš domāja par mums. Он знал. Viņš zināja. Я не зря умираю. Es neveltīgi es mirstu. Найдутся люди. Atradīsies cilvēki, которые поверят, kuri noticēs, что я умер за них, ka es esmu miris par viņiem. Я обойду всю землю. Es apiešu visu zemi. Я найду проповедников. Es atradīšu sludinātājus, которые всем расскажут, kas visiem pasludinās. Я сегодня в самолете прочитал книгу. Es šodien lidmašīnā lasīju grāmatu. О Воронаеве. Par Барабу. Это был первый миссионер. Tas bija pirmais misionārs. Висяческой церкви. Висяческой церкви. Vasarsētu draudzē. Он из Америки приехал в Одессу. Viņš no Amerikas atbrauca uz Odesu. В 1920 году. 1920. Gadā. И стал проповедовать о Святом Духе. Он сāka sludināt par Svēto Garu. Он открыл 1000 церквей. Viņš atvēra 1000 draudžu. В Украине. Украина. В России. Krievijā. Здесь при Балтике. Šeit Baltijas valstīs. Везде крестил людей Святым Духом. Un šeit kristie cilvēks ar Svēto Garu. И в 30-м году его схватили. Un 30. Gadā viņu noķēra. И посадили в тюрьму. Un ielika cietumā. Ему дали 6 лет. Viņam iedeva 6 gadus cietumā. Весь мир начал писать письма. Visa pasaule sāka rakstīt vēstules. Везде начинались собираться демонстрации. Sāka demonstrācijas pulcēties. Отпустите проповедника. Palaidiet brīvībā sludinātāju. Советский Союз, вы же добрые. Padomju Savienība, jūs taču esat labi. Почему вы его держите в тюрьме? Kāpēc jūs viņu turat cietumā? Он же ничего плохого не сделал. Viņš neko sliktu nav darījis. Он просто проповедовал Евангелие. Viņš vienkārši evaņģēliju sludināja. А в ответ тишина. Bet tā atbildē bija klusums. Потом посадили его жену. Pēc tam viņu sievu iesēdināja cietumā. Четверо детей остались без родителей. Četri bērni palika bez vecākiem. Savam маленьком было 5 лет. Pašam mazākajam bija 5 gadi. Они вдвоём сидели в тюрьме. Un viņi divatā bija cietumā. Долгие годы. Ilgus gadus. 6 лет. 6 gadus. И когда их освободили? Kad viņus atbrīvoja. Их поселили на поселение.
Viņus izmitināja kaut kur citur. Детей уже удалось вывести из Одессы. Bērnus izdevās aizvest no Odesas. Одни были в Америке, другие в Англии. Citi bija Amerikā, vai Odesa, un citi bija Anglijā. И они так мечтали увидеть своих детей. Viņi tā gribēja redzēt savus bērnus. Хоть бы еще раз увидеть своих детей. Kaut vēlreiz satikt savus bērnus. Но Советского Союза никого не выпускали. No Padomju Savienības nevienu ārā nelaida. Им Америка дала визу. Amerika iedeva vīzu. Но Сталин не давал им выезд. Bet Stalins nedeva izbraukšanu. Он сказал, вы не уедете. Viņš pateica, jūs neizbrauksiet. Шпионы. Спиеги. Его посадили второй раз. Viņi otrreiz iesēdināja. Строить Беломор канал. Беломор канал. Беломор канал. Такие папиросы. Tad papirosi bija. Там миллионы людей сгинили. Tur miljoniem cilvēku на строительстве этого канала. Šī kanāla celtniecības laikā gāja bojā no. И один из них. Un viens no viņiem. Это Воронаев. Šis bija Barnam. Никто не знает. Neviens nezina. Когда он умер. Kad viņš nomira. 41. Год, 42. Год. 41. 42. Gads. Его жена опять попала в тюрьму. Un viņa sieva atkal nokļuva cietumā. И дали новый срок. Viņai iedeva arī papildus termiņu vēl. И только в 68. Году. Tikai 68. Gadā. Представьте, через 38 лет. Pēc 38 gadiem. 38 лет. 38 gadi. Она мечтала увидеть своих детей. Viņa sapņoja par to, kā satikt savus bērnus. Ей только тогда Хрущев дал разрешение выехать. Tikai tad Хрущевs iedeva viņai atļauju izbraukt. И то дал, потому что его лично просил президент Америки. Un iedeva tikai tāpēc, ka viņu personīgi lūdza Amerikas prezidents. Когда Хрущев первый раз поехал в Америку. Kad Хрущевs pirmo reizi uz Ameriku aizbrauca. И когда она приехала в Америку. Kad viņa aizbrauca uz Ameriku. Представьте, 38 лет. 38 gadi, iedomājies. Она мечтала просто увидеть детей. Viņa vienkārši sapņoja ieraudzīt bērnus. Jo муж пропал без вести. Vīrs pazuda bez vēsts. Никто не знает, где его могила. Даже. Neviens nezina, kur viņa kaps ir. Говорят, что его съели собаки. Runā, ka viņu suņi esot apēduši. Misionieri. Misionārs. Благодаря которому мы здесь. Pateicoties, kuram mēs esam šeit. Молимся на языках. Un lūdzam mēlēs. Когда она вышла с самолета. Un viņa izgāja no lidmašīnas. И увидела своих детей. Un ieraudzīja savus bērnus. Она говорит, Иисус. Viņa teica, Jēzus. Ты исполнил мою мечту. Tu esi piepildījis manu ni у кого из нас нет такой проблемы. Sapni. Nevienam nav tādas problēmas. И вряд ли когда будут. Un diez vai arī būs kādreiz. Представьте, сколько она ждала. Bet iedomājies, cik viņa gaidīja. В тюрьмах. Cietumos. Молилась об одном. Lūdza par vienu. Можно я увижу своих детей? Vai es varu savus bērnus redzēt? Раньше не было интернета. Kadreiz nebija internets. Не было мобильных телефонов. Nebija mobilie telefoni. Только письма. Tikai vēstules. И все. Un viss. Я когда читал эти слова. Kad es lasīju šos vārdus. Я просто думаю, люди готовы были отдать свою жизнь. Cilvēki bija gatavi atdot savu dzīvi. Ради Евангелия. Par evaņģēliju. Они вернулись из Америки, чтобы стать миссионерами в Советском Союзе. Viņi aizbrauc no Amerikas, lai kļūtu par misionāriem Padomju Savienībā. Они могли в Америке быть миссионерами. Viņi varēja Amerikā būt миссионерами. Они там уже жили. Viņi tur jau dzīvo. Они там церкви. Viņi tur atvēra draudzi. Открыли институт. Институт отвера. Однажды пришёл пророк и сказал: "Вернись в Россию". Un atnāca šis pravietis un teica: "Atgriezies Krievijā". Он взял всех своих детей. Viņš paņēma visus bērnus. И поехал в Россию. Un aizbrauca uz Krieviju. Старшая дочь умерла. Vecākā meita nomira. Все остальные остались сироты. Visi pārējie palika vāreņi. А мы сегодня размышляем. Mēs šodien domājam. Сделать мне этот шаг. Vai man spērt šo soli? Или не надо мне это? Vai man to nevajag? Люди готовы были отдать свою жизнь. Cilvēki bija gatavi atdot savu dzīvību. Чтобы мы сегодня могли ходить с Библией. Lai mums būtu Bībele šodien rokās. Их убили. Viņus nogalināja. Чтобы мы сегодня имели Библию. Lai mums šodien būtu Bībele. Чтобы мы могли общаться. Lai mēs varētu говорить, sadraudzīt. Что Иисус Господь. Un teikt, pasludināt, ka Jēzus ir Kungs. А кто-то думает, надо мне это или не надо. Un kāds varbūt domā, vai man tas ir vajadzīgs vai nē. Я думаю, что надо. Es domāju, ka ir vajadzīgs. 70 миллионов человек. 70 миллионов cilvēku. Были замучены за веру. Tika nogalināti par ticību. Я думаю, нет ни одной религии. Es domāju, nav nevienas reliģijas. Где было бы столько жертв. Kur būtu bijis tik daudz upuru. Иисус. Jēzus. Показал пример. Parādīja piemēru. А ты думаешь, достаточно ли это для меня хорошо или нет? Vai tas ir priekš manīm pietiekama labi vai nē?
если Иисус отдал свою жизнь, ja Jēzus atdeva savu dzīvi, эти 70 миллионов отдали свою жизнь, un šie 70 miljoni ir atdevuši savu dzīvību, за веру, par ticību. Я думаю, стоит обратить внимание на эту веру. Es domāju, ka ir jāpievērš uzmanība šai ticībai. Есть еще кто-то? Vai ir kāds vēl? Кто не спасен? Kas nav glābts? У вас есть шанс. Jums ir iespēja. Все спасены? Visi ir glābti. Может, возле вас кто-то? Хорошо, мы с вами помолимся. Mēs ar jums kopā lūksim. Я верю. Es ticu. Что его жертвы достаточно. Ka viņa upuris ir pietiekams. Чтобы все грехи были прощены. Lai visi grēki būtu piedoti. Закройте глаза, поднимите руки. Tāpēc aizveriet acis, paceliet savas rokas. И скажите со мной. Un atkārtojieties manī. Отец мой небесный. Mans debesu Tēvs. Я прошу тебя. Es tevi lūdzu. Прости все мои грехи. Piedod visus manus grēkus. Иисус Христос. Jēzus Kristus. Я верю. Es ticu. Ты умер за меня. Tu esi miris par mani. И воскрес. Un augšām cēlies. Для моего оправдания. Lai mani attaisnotu. Я принимаю твою жертву. Es pieņemu tavu upuri. Я принимаю твою милость. Es pieņemu tavu žēlstību. Я принимаю твое спасение. Es pieņemu tavu glābšanu. И прошу тебя, Иисус. Un lūdzu tevi, Jēzu. Войди в мое сердце. Ienāc manā sirdī. Стань моим Господом. Kļūsti par manu kungu. Stань моим спасителем. Kļūsti par manu glābēju. Stань моим Богом. Kļūsti par manu Dievu. А я буду твоим человеком. Bet es būšu tavs cilvēks. Навсегда. Uz mūžību. Amen. Amen. Слава Богу. Слава Богу. Иисус, я прошу тебя. Jēzus, прикоснись к ним. Pieskaries. Как ты однажды прикоснулся ко мне. Kā tu manis pieskaries reiz. Во имя Иисуса. Jēzus vārdā. Благодарю тебя. За то, что ты спасаешь. Par to, ka tu освобождаешь людей. Atbrīvo cilvēku. И даёшь им новую жизнь. Dod viņiem jaunu dzīvi. Спасибо, Иисус. Paldies tev, Jēzu. Наполни их силой. Dod viņus, piepildi viņus ar spēku. Amen. Теперь ваши грехи прощены. Tagad jūsu grēki ir piedoti. Аллилуйя! Аллилуйя! Слава Богу. Слава Dievам. Я хочу помолиться за исцеление. Es gribu lūgt par dziedināšanu. А нужно пройти, пожалуйста. Jūs varat aiziet, jums iedos informāciju par Пройдите все. На 2 минутки он вам даст пару минут. Подарок и информацию, и вы вернетесь назад. Мы будем молиться. Давно информация идёт, он вас сможет отгрестись, мы слушаем про дзеда. Аллилуйя! Аллилуйя! Слава Иисусу Христу! Слава Иисусу Христу! Я однажды читал Библию. Es vienreiz lasīju Bībeli. Даже не читал. Pat nevis lasīju. А слушал на плеере. Bet klausījos plēerī. Я только уверовал. Es tikko biju noticējis Dievam. Я всегда слушал Библию. Un es vienmēr klausījos Bībeli. Я был такой кассетный плеер. Bija kasešu plējers. Я купил эти кассеты. Es nopirku šīs kasetes. Я была вся Библия. Kur bija visa Bībele. Я работал и слушал всё время Библию. Un es strādāju un klausījos Bībeli. Я как сейчас помню. Un es kā tagad atceros. Я пришёл домой. Es atnācu mājās. У меня не было ключа от квартиры. Man nebija atslēgas no И дома никого не было. Un mājās neviena nebija. Я сел на бордюру. Un es sēdēju uz šī ielas ietves malas. Прямо на улице. Tieši uz ielas. И слушал Библию. Un klausījos Bībeli. Послание Иоанна. Jāņa evaņģēlija. Это стоит передо мной до сих пор. Tas joprojām acis priekšā man. Потому что там я получил откровение. Jo tad es saņēmu atklāsmi. Откровение, которым живу уже 18 лет. Atklāsmi, no kuras es dzīvoju 18 gadus. Которая мне помогает. Kas man palīdz. Которая меня тянет вперед. Kas mani velk uz priekšu. Это написано Иоанна 10:17. Un Jāņa 10:17 rakstīts. Иисус сказал. Jēzus teica. Никто не отбирает у меня жизнь. Neviens man neatņem dzīvību. Я сам отдаю ее. Es pats to atdodu. Имею власть отдать. Man ir vara atdot. Имею власть принять. Un man ir vara paņemt. Это я получил от отца моего. To es saņēmu no sava tēva. Я вдруг понял. Un es pēkšņi sapratu. Когда мы что-то отдаем. Kad mēs kaut ko atdodam. Время. Laiku. Жизнь. Dzīvi. Деньги. Naudu. Свои силы. Спекус. Если мы только имеем власть отдавать. Ja mums tikai ir vara atdot. У нас появляется власть принимать. Mums ir arī vara pieņemt. Чтобы отдать 1 евро. Lai atdotu 1 eiro. Нужна маленькая власть. Ir vajadzīga neliela vara. Ты можешь даже нищему кинуть 1 евро. Tu vari vienam pat nabagam nomest 1 eiro. Чтобы дать 10. Lai iedotu 10. Тебе нужно больше власти. Tev vajadzīga lielāka vara. О, 10 уже можно что-то купить. Pa 10 tu vari kaut ko nopirkt. Чтобы дать 100. Lai iedotu 100. Еще больше власти. Vēl vairāk vara. А чтобы дать 1000. Lai iedotu 1000. Еще больше власти.
Vēl vairāk varas vajag. А чтобы 10.000 дать? Bet lai 10.000. Ещё больше власти. Vēl vairāk varas vajag. Потому что мы можем это. Jo mēs to varam. Но мы не употребляем власть. Bet mēs šo varu nelietojam. А Иисус сказал. Bet Jēzus teica. Вы не можете быть лучше, чем я. Jūs nevarat būt labāki par mani. В лучшем случае вы сможете быть как я. Labākajā gadījumā jūs varēsiet būt kā es. Совершенствоваться и стать как учитель. Kļūt tikpat pilnīgi kā mācīt, kā skolotājs. Вы никогда не будете привилегированнее меня. Jūs nekad nebūsiet privileģētāki par mani. Если Иисус сказал. Ja Jēzus teica. Я имею власть отдать. Es varu, man ir vara atdot. И тогда имею власть принять. Un man ir vara pieņemt. Почему он принял жизнь? Kāpēc viņš pieņēma dzīvi? Потому что он сам ее отдал. Jo tad viņš pats viņu atdeva. Он говорит, вы у меня ее не забираете. Jūs to nevarat man paņemt. Он говорит, Пилат. Пилат. Тебе кажется, что ты забираешь мою жизнь. Тебе кажется, что ты поймал мою жизнь. Но ты ее не забираешь. Bet tu to nepaņem. Тебе просто мой отец дал власть. Tev vienkārši mans tēvs ir devis varu. Я сам отдаю жизнь. Es pats atdevu сам dzīvi. Atdodu могу dzīvi. Отдать. Es pats varu atdot. А могу и не отдавать. Varu arī neatdot. Но я выбрал отдать. Bet es esmu izvēlējies atdot. Поэтому когда Иисус лежал в гробе. Kad Jēzus bija kapā. Он там лежал с властью. Viņš tur bija ar varu принять новую жизнь. Pieņemt jaunu dzīvi. И прямо туда ударила сила Божья. Un tieši tur nāca Dieva spēks. Иисус принял жизнь вечную. Un Jēzus pieņēma mūžīgo dzīvību. Вот так же с нами. Tāpat ar mums. Что такое деньги? Kas ir nauda? Это наша жизнь. Tā ir mūsu dzīve. Ты променял свою жизнь. Tu esi samainījis savu dzīvi. На деньги, которые у тебя в кармане. Un pret naudu, kas ir tavā kabatā. И сегодня ты отдаёшь часть своей жизни. Un šodien tu atdod daļu savas dzīves. Отдаёшь маленькую часть. Atdot mazu daļu. Или отдаёшь большую часть. Vai atdot lielu daļu. Но ты сам определяешь. Bet tu pats nosaki. Что ты будешь принимать? Ko tu pieņemsi? Люди, которые накопили деньги. Cilvēki, kas ir sakrājuši naudu. Ждут, когда мы проснёмся. Gaida, kad mēs pamodīsimies. Они ждут, когда мы проснёмся. Viņi gaida, kad mēs pamodīsimies. А мы не просыпаемся. Bet mēs nemostamies. Мы всё время по чуть-чуть даём Богу. Mēs pamazīt Пора проснуться. Laiks ir mosties. Сможешь жертвовать тысячи. Varēsi ziedot tūkstošus. Будет власть принимать тысячи. Būs vara pieņemt tūkstošus. Будешь жертвовать миллионы. Ziedosi miljonus. Будет власть принимать миллионы. Būs vara pieņemt miljonus. А будешь жертвовать по 1 евро. Ziedosi pa 1 eiro. Будет власть принимать по 1 евро. Būs vara pieņemt pa 1 eiro. Тогда не говори, что не работает. Tad nesaka, ka tas nestrādā. Все прекрасно работает. Viss lieliski strādā. Я помню, как я дал первые 100 долларов. Es atceros, ka es pirmos 100 долларов. Я их занял у своего пастора. Es paņēmu tos no pirmā. В Риге на конференции первый раз. Konferences pirmo reizi aizņēmos no savu mācītāju. Я приехал, у меня было 70 долларов. Man bija tikai 70 dolāri, es atbraucu. На всю конференцию. Uz visu konferenci. На первом служении я их пожал. Un pirmajā dievkalpojumā es to smazēju. Думаю, буду, если шо поститься. Ja nu kas tad gavēšu? Я был так влюблен в Бога. Es tā biju iemīlējies Dievu. И когда Мадабука проповедовал. Un kad Мадабука sludināja. Говорит, давайте по 100 долларов, кто даст. Un pa 100 dolāriem, kas var iedot. Я говорю пастору своему, займи 100 долларов. Es taku savam... Он говорит, когда отдашь? Мācītājiem, kad aizdod 100 dolāru. Я говорю, домой приедем. Крутнусь и отдам. Es teicu, aizbrauksim mājās, es bišķiņ apvēlšos. Я помню, как я дал первые 100 долларов. Es atceros, ka es iedevu 100 dolārus pirmos. Я помню, как я пожертвовал первую машину. Es atceros, ka es pirmo mašīnu iesēju. Вторую машину. Otro mašīnu. Третью машину. Trešo mašīnu. Я помню, как я первую 1000 долларов дал. Es atceros, ka es pirmo 5 дал. 3-5 tūkstoši iedevu, iesēju. Сейчас на телевидении 20 дал. Ka uz televīzijas 20 iedevu. На дом молитвы 100 дал. Uz lūkšanām 100 iedevu. А когда-то занимал 100 долларов. Kadreiz es aizņēmu 100 dolārus. А дом молитвы строил, я пожертвовал 100 тысяч долларов. Vienā uz lūkšanām celtniecības 100 tūkstoši dolārus. Почему он есть? Потому что я имею власть. Tāpēc, ka man ir vara, tāpēc. Я провожу 5 крусейдов в год. Man ir 5 крусейды gadā. Каждый месяц я кормлю 10 тысяч человек. Katru mēnesi paroju 10 tūkstoši cilvēku. Получают продукты от моей миссии. No manas misijas saņem produktus. Почему я могу это делать? Kāpēc es to varu darīt? Я имею власть. Man ir vara. 5 крусейдов в год это 100 тысяч долларов. 5 крусейдов в год это 100 тысяч долларов. Накормить 10 тысяч каждый месяц. Побороть 10 тысяч человек каждый месяц. Это где-то 5 тысяч долларов. Это примерно 5 тысяч долларов. Кроме этого мы сейчас в каждую колонию ставим тарелку. Un pēc tam katru, katrā, каждую неделю. Колонию, мы каждую неделю ставим сателлит щит. Чтобы в каждой тюрьме поставили тарелку. Mēs katrā cietumā esam Почему я могу это делать? Kāpēc es to varu darīt? Я имею власть. Man ir vara. Потому что когда-то. Jo kādreiz. Я имел власть отдавать. Man ir bija vara atdot. И когда передо мной был экзамен. Kad man bija šis eksāmens. Дай больше, чем ты хотел дать.
dod vairāk nekā tu gribi. Eksāmen. Tas ir eksāmens. Или я хочу все время быть там. Vai es visu laiku gribu būt tur. Внизу. Lejā. Все время нуждаться в деньгах. Visu laiku, lai man būtu vajadzība naudas. Или я хочу быть просто проводником денег. Vai es vienkārši gribu būt par naudas kanālu. Я просто стал проводником денег. Es kļuvu vienkārši par naudas kanālu. Вот я сейчас там ездил в Германии. Es braucu uz Vāciju. Вчера уже в Пакистан отправлял деньги. Я уже вчера из Пакистана сутил наоду. И с братом пошёл, потому что он немецкий знает. Aizgāju ar brāli, jo viņš vācu valodu zina. И 4000 евро отправил. Un aizsūtījām 4000 евро. Он там через 2 недели крусейд. Jo pēc divām nedēļām tur būs крусейд. Мне ещё надо где-то 1015. Vēl apmēram 15000 vajadzīgs. Мне их нету. Man šobrīd viņi nav. У меня есть власть. Bet man ir vara. Я им скажу. Es viņiem pateikšu. Я не приду. Un tie atnāks. Я это знаю. Es to zinu. Но что знаешь ты? Bet ko zini tu? Потому что тебе жить. Jo tev izlēm. Дальше. Я просто делюсь своим откровением. Es šodien saku. Вы можете постоянно повышать. Jūs varat pastāvīgi celt savu varu. Celt savu varu. Почему есть люди, которые молятся? Kāpēc ir cilvēki, kas lūdz? И происходят чудеса. Un notiek brīnumi. Вчера на позавчера на собрание пришла семья. Aizvakar uz dievkalpojumu atnāca ģimene. Viņiem 19 лет не было детей. Viņiem 19 gadus nebija bērni. 19 лет. 19 gadus. Они сделали 6 оплодотворений. Viņi mākslīgās apaugļošanas 6. Ни одно не сработало. Un neviena nav strādājusi. И потом они позвали меня. Un tad viņi pasauca mani. Я им сказал через год. Es viņiem pateicu pēc gada. У вас будет сын. Jūs būs dēls. И они вчера приехали. Vakar viņi atbrauca. С сыном. Ar dēlu. Ему уже 8 месяцев. Viņiem jau 8 mēneši. Почему? Капец. Потому что я имею власть. Jo man ir vara. Просто власть. Vienkārši vara. Я так говорил многим. И много раз не сработал. Es daudziem tā saku un daudz reizes. Но я договорился до тех пор, пока начало работать. Bet es to runāju tik ilgi, kamēr tas sāk strādāt. Я молился за многих больных. Es daudzas lūdzu par daudziem slimajiem. И не срабатывал. Un nestrādāja. Но я молился до тех пор. Bet es lūdzu tik ilgi. Пока не начало работать. Kamēr nesāka darboties. Я жертвовал деньги. Es sēju naudu. Как сумасшедший жертвовал. Kā traks ziedoju. Потому что я хочу быть проводником. Jo es gribu būt par šo. И однажды вам расскажу, что через меня миллионы проходят. Un vienreiz es teikšu, ka caur mani miljoni. Вы услышите это свидетельство. Jūs dzirdēsiet arī to liecību. Потому что я так решил. Jo es esmu tā nolēmis. Я сам так решил. Es pats tā nolēmu. Никто меня не заставил. Neviens mani ne. Jūs говорит, никто не заставил меня отдать жизнь. Neviens man to nav piespiedzis. Es pats to izlēmu. Ты это сам решаешь. Tu pats to pieliec. Не вздумай думать, что это манипуляция. Ты свободный человек. То есть брюс цилвак. Ничего не давай, если не веришь. Neko nedod, потому что это не сработает. Jo tas nedarbosies. Сработает только семя веры. Tikai ticības sēklas darbosies. Если ты повысишь свой уровень. Ja tu pacelsi savu līmeni. Твой уровень будет новый. Tavs līmenis būs jauns. Если останешься на старом. Ja paliksi vecajā. Твой уровень будет старый. Tavs līmenis būs vecais. Но потом не забудь. Bet pēc tam neaizmirsti. Когда ты даёшь какую-то сумму. Kad tu dodi kādu summu. У тебя есть власть. Tev ir vara. Потом деньгам приказывай. Pēc tam naudai pavēli. Говори с ними. Runā ar to. Скажи деньги. Sakiet naudu. Вы давайте собирайтесь там. Jūs tur sakrājieties. И сюда приходите. Un nāciet šurp. Если ты евро кидаешь. Ja tu eiro met. То евро будет идти. Eiro nāks. Если сотни кидаешь. Ja simtniekus met. Сотни будут хрустеть. Simtnieki nāks. Если тысячи бросаешь. Ja tūkstoši. Тысячами будут слушать тебя. Тūkstošiem tevi klausīt. Аминь. Amen. Хорошо, давайте быстро соберем пожертвования. Я помолюсь за исцеление. Где у нас сокровище? Вот это? Кто-то запустит, да? Есть группа порядка? Помогите, пожалуйста. Я просто даю вам возможность.